Друзья, давайте на эфир подтягиваемся. Заходим, друзья, на ТикТок. В ТикТок на наш эфир. Так, Ральф Машвор. Здравствуй. Здравствуй, здравствуй. Саляму алейкум. Извини, я вот тебя не считаю мусульманином. Ты просто кафир и сионистский прихвост. Саляму алейкум, поэтому я тебе говорю. Так, всем остальным. Машвор, приходите Ты свободно. молодой парень, наверное, да? Ты ничего не знаешь, поэтому Да, молодой уже. молодой, но односторонне Только ты поддерживаешь одного страны. Вот я удивляюсь, да? У вас очень много таких людей, да? Вот именно чеченцев. каких вот? Каких Ну, конкретно? односторонне, лицемерно ведут себя, честно. Вот ты лицемерно ведешь себя. Хочешь зарабатывать, что ли? На чем зарабатывать? Ну, есть один азербайджанец, да, он поддерживает сионистов, очень много говорят, много денег заработал. Ну, типа, хочешь денег зарабатывать, да? Поэтому ты поддерживаешь. Я вот для себя решил, что у меня мысль, да, такой, да, ты хочешь зарабатывать деньги, сионистские деньги. Ну, давай я тебе объясню. Я просто вот человек из такой культуры, да, вот, где свобода это первичнее всего, да, сейчас вот русские захватили нашу территорию, нашу землю, но даже целое поколение воспитали, уподобив себе. Но изначально вообще культура там зыждется, она именно на таких ценностях, на ценностях свободы. Поэтому я вот как представитель этого общества, этого народа, там, поэтому, скажем так, вот эта свобода, да, она первична вот для нас. Например, давай я вот И вспомню. человек, который как бы сам желает свободы, да, там, себе, своему народу, он не может другим ее запрещать, понимаешь? Вот как и Понял, вот себе, я также обязан, если я другим не хочу, чтобы у других было, не было ни свободы, ничего, это значит, что я и себе могу это запретить. Поэтому вот для понял, всех давай, одинаково это. Если там понял, да, еврейский народ, он стремится нормально к свободе, к своей пускай, государственности, пускай они я создают свое полностью государство. поддерживаю и их, и других, и другие Подожди, народы там, подожди, которые, Ибрахим, подожди. Пускай они да. свое государство создают, где там не живут люди, нету цивилизации, пускай там. Давай сравним твою вот первичную свободу, давай.
В Чечне, да? Ты чеченец, да? Да, да. В Чечне ваш народ свободно исповедует свою религию, изучает Коран. Если хочет вторую жену, третью жену, это не запрет или запрещает это в Чечне? Ну, видишь, Чечня абсолютно такая. Чечня это сегодня территория, где полностью отсутствуют какие-то права, какие-то Не, я свободы. тебе, Ибрагим, я тебе задал вопрос. В Чечне, если хочешь жениться на второй жену, там запрещается, там есть штрафы, арест есть там? Ну, смотря тоже для кого как-то. Ну, например, если ты хочешь, твои сыновья хотят изучать религию свою, да, ислам, Коран, там есть запреты, тюрьма, там есть, там бросают в тюрьму таких людей в Чечне. Ну, могут без вести потерять, если ты вот не Нет, согласована если как-то кто-то правильно. изучает свою религию, Коран, выучивающих людей, детей, этих типа медресе, я такого не слышал. Там открыто учатся люди. Там открыто женятся на вторые, третьи или четвертые жены в Кавказе. В принципе, оккупированный Кавказе это свободно делается. Например, в Центральной Азии. Мы независимые. У нас в Туркменистане, если кто-то попадает на второй жене, сразу арестуют, отправляют в тюрьму. Там зиндан отправляют, да? Если кто-то где-то изучает в общем говорю, центральный, Ну, если кто-то... значит, в вашем государстве Подожди, не мы же принято. независимые государства. А у Ну, нас смотри, запрещают, а вы оккупированы, у вас давай есть. я тебе объясню, давай я тебе объясню. Вот вы государство независимое, так? Туркменистан, скажем так. Вы выбрали себе вот такое, скажем так, правительство, вот такие законы, по которым вы живете, правильно? Мгм. Ты понял суть моих мыслей? Я тебе объясняю. Вот у вас какие-то законы, да, в вашем государстве, которые вам нравятся, подходят, поэтому вы себе их установили. У нас нет возможности выбирать себе законы. Вот мы в 1992 году выбрали себе законы, полностью государственный закон, конституцию приняли, там, ну, как бы потихоньку уже там с миром пытались как-то экономические всякие отношения завязать. Ну, нас загасили и нас под русский сапог загнали назад. И сейчас вот там вот как русский барин говорит, который там Путин, ФСБ, вот это, вот так там и можно. Если они говорят 3 жены можно, то это можно. Если они 10 жен говорят можно, вот это можно. Вот такая вот там система. Я понял тебя под русским сапогом вы можете изучить свою религию, свои традиции, своих каких-то хотелки, можно сказать, да? У вас это не запрещено? Нет. Хотелки там нету. Религия там есть, но только истинную религию там они изучают. Там прячут, обманывают. Не говорят, что пророк женился на 6-летней, на 6-летней, с ней как бы уже А это миф, всё байки, помолвку не сделал, потом, не перебивай меня. Потом в 9 лет женился, что там нужно, чтобы стать махрамом, там, сиську посасывать, я извиняюсь. Что вот такие культурные какие-то моменты, да, когда пророк там перед своим тестем с голым там какими-то местами. Не, короче, подожди, лежит. понял. Вот это вот все нам А как есть. христиане, например... Смотри, нам это не... Я тебе просто задал вопрос, я тебе объясняю. Там нам такие делают.
русские, чтобы мы 1600 мечетей нам построили, притащили туда, и вот через эти мечети всех через религию готовят к джихадам. Вот в Украине джихад сейчас идет. Войско Иисуса, алейхиссалам, Подожди, к Украине где идет джихад? Кадыровцы в устроили. Украине. Да Не, давай, подожди, не перебивай да, меня, Ибрахим, Роман. это твой стрим, Роман, давай, подожди, Ральф, один момент. другим тоже Роман, дай, да, Роман, вот ты зашел, куда ты выскочил? вот дай, Модеры, не вырубайте. Смотри, Роман, ты зашел, как бы с ноги не заходи, вот зашел, поприветствуй там, я не знаю, ты если русский, здрасте скажи, мусульманин там, салям алейкум скажи. Как-то вот Вот. люди говорят, не с того и сего зашел и вписывается. Ненормально же это все-таки. он ушел уже, Ибрахим, вот тебе вопрос, да, когда кто-то заходит, не здоровайся с ним, ассаляму алейкум, ты же не мусульманин, не делай этого, вот, давай про... Вот ты араб, да, араб, там, Нет, афганец, подожди, это исламские приветствия, это исламские... пакистанец. Ну, нормально, Подожди. я тоже 71%. Я мусульманин, альхамдулилля, но ты же не мусульманин. Я Ты этнический 71%. чеченец, кафир, да, поэтому не надо вот так людьми. Нет, Это обман, понимаешь, это обман. Ты Смотри, здороваешься с ними, ассаламу я алейкум. 71% мусульманин. Просто когда Не, ты не мусульманин. Не перебивай, Ральф, я тебе объясню. Когда мои соотечественники с моей национальности, они заходят и на арабском языке приветствуют, вот это вот нужно убрать нахрен. А вот с Но тобой, например, христиане с тобой, на каком языке приветствуют? смотри, Христиане. с тобой, с афганцами, Подожди, мусульманами, иудеи на да, каком там, языке приветствуют? И, пакистанцами, знаешь, Торах на каком языке написано? турками. Изначально был арамейский. Я без проблем саламируюсь, салам алейкум, потому это нормально. Но когда Понял, из моего народа кто-то заходит и на чужом языке начинает приветствовать. Понял, это давай, неправильно. понял. Ибрахим, я хотел задать вопрос по поводу этого. 6-летнего ребенка женится, 9 лет. Вот тебе вот, у евреев, у Ревека есть у них, да? И пророк Исаак. Ревеке 3 года было, когда он женился. Еще. Оставь Не, евреев, подожди, ты оставь. упомянул это. Давай я... Подожди, это 100 раз- которые ты защищаешь сионисты, они, у них такие традиции были. Хорошо, это завет смотри. их, понимаешь? Еще, Смотри, эту где ты тему видел свободу не пере- слова? Успокойся, Ральф, на секунду. Я Успокойся. спокоен. Смотри, здесь 100 раз эту тему обсуждали. Кто-то заходил, говорил, что какой-то Ревеке было 3 года. Я вообще не знаю, что за нахрен за это у Ревека, них кто- книги написано. Подожди, я вообще знать не знаю. Кто. Именно Но ты, здесь- наша но книга здесь- говорит. Успокойся, Ральф. Ну, подожди, да, я тебе объясню. Ты вообще... У тебя горячая кровь слишком. Чуть-чуть успокойся. 100 раз эту тему поднимали, и евреи каждый раз смеялись, и никто не мог какие-то доводы там привести. И эту тему просто засмеивали, да, что ей 3 года, это неправда, нигде не сказано. А мне вообще пофигу, хоть и 1 год, хоть и 1 месяц, потому что еврейская культура, да, это культура их народа, это их, они никому это не навязывают, никому это не миссионерчеством не занимаются, тебе не приходят, не говорят, твоя культура это хрень, ты должен вот нашу принять какую-то истину. Они в себе это практикуют, а с людьми, вот со мной, с такими, как я, отлично могут, я не знаю. Понял, давай я дружить. отвечаю. Ибрахим, понял. Ты говоришь, да? Вот ты живешь в оккупированной территории, твой президент даже сегодняшний, да, глава, он знает Какой русский мой язык. президент? Ну, например, Какой мой президент? чеченский глава региона, он знает русский. Кто-то хочет... Нет, у нас Подожди, нету не главы перебивай, я региона. просто объясняю, по твоей логике объясняю. В Чечне и русский Дагестане президент, все это должны русский. знать русский язык, чтобы разговаривать с Кремлем. Ральф, смотри, у тебя вообще В Израиле понятия 2 нету. миллиона арабов живут. Они Я должны тебе изучить объясняю. иврит. Это оккупированная территория, как Чечня, как Дагестан. По твоей логике, эти арабы должны разговаривать на
иврите. Смотри, я тебе объясняю. Вот точно такой ответ, понимаешь? Да, давай тогда, смотри. У нас, у чеченцев, нету никакого президента. У нас было народом избрано два президента. Один раз это Джахар Дудаев, потом его, когда убили, там, исполняющий обязанности, временно был вместо него Яндербиев до следующих выборов. И потом второй президент, за которого всенародно голосовали, это Масхадов. Потом, после того, как его убили, там еще два человека как бы замещали его, и потом их тоже убили. То есть у нас два президента, которые наш народ выбирал. Вот это хрень русская, ее никто у нас не выбирал. Это оккупационный Не, режим. подожди, я про это не говорю. Если чеченцы хотят разговаривать с соседями, там, Кремлем или там властью, они должны изучить русский язык. Я говорю про арабов, которые они изучают иврит, это навязанный язык. Они там жили тысячелетиями, какие-то чужаки приехали и навязывают свой язык. Это точно такое, как в Чечне, да, понимаешь? Маршал Думасак. А можно 2 минуты? Да. Маршал Думасак. Вот, Раф, можешь сказать, вот ты сейчас Ребекку 3 года, если это было так, это педофилия. Я согласен с тобой. Ты согласен, если 9 лет это тоже педофилия? Ты измеряешь сегодняшним современным Не измеряю. Если 3 года ты измерение, говоришь, подожди. Я ничего не измеряю. 1400 лет тому назад там девушек просто заживо закапывали. Подожди, это 3 года там, тогда было. Недавно дали какое-то права женщинам. Даже в Америке считался женщина как рабиня. Америку оставил. Начало 20 века. Успокойся. Успокойся. Сегодня, если 53 года человек, сегодня, если женится на 9-летний, это педофил? Я тебя спрашиваю. Там есть условия. Если ты не знаешь, там есть условия. Я вообще условия не говорю. Сегодня, если 53 года, сегодня человек на 9-летней девочке женится, он педофил? Но по современным сегодняшним законам, да, считается так. Да, современным. Но большинство педофилов оттуда, Западе. Например, в каких-то штатах 15 лет это можно жениться. Разрешается 16 лет. 100 лет тому назад в США 12-летним женились на 12-летним. 9 лет, я говорю, не 16, я 9 лет говорю. Ты почему применяешь сегодняшний современный мир, который никакого... Ты меня слышишь? Ты меня слышишь? Я 9 лет говорю, не 16, не 15, не 11. Если она созрела, это не считается педофилией. Есть условия. А 3 лета созревания есть? 3 лета, это подожди. Сегодня самый ярый педофил это в Западе, да, вот в Израиле. Ну. Ты тоже педофил. Эпштейн был педофилом. Не, вообще, я все был, если Эпштейн Подожди, был. ты же защищаешь. Я не защищаю. Если Эпштейн был, я согласен, Эпштейн тоже был. Эпштейн знаешь, из какого народа? Да, подожди, был. Если Эпштейн был, Ребекка, который женился, тоже был. Мухаммед тоже был, по-твоему, да? Алло. Да, я слышу, говори. Я с тобой согласен, и Эпштейн был, и на Ребекке, который женился, был. Ну, пророк Исаак был педофилом, по-твоему? Окей, пророк Исаак еврейский. Тему поменять. Можно уже тему поменять? Да. Ральф, можно у тебя тоже пару вопросов задать тебе? Давай. Много задавал. Вот у вас в Туркменистане, ты говоришь, нельзя на 2 женах жениться, короче. Вот вы хотите, как я понял, а вам запрещает кто-то. Это там у вас в Туркменистане евреи вам запрещают? Нет, это наше правительство нам запрещает. Мы же независимые
Он признает это. Вот это наша власть это делает, да? Мы же независимы. Где есть, вот, тебе, Ибрагим, вопрос. По-твоему, где есть независимость, свобода слова? Афганистан. Успокойся, я задаю Ибрагиму. Не, где свобода слова, свобода вероисповедания? На какой стороне есть вот демократическая страна? Я не об этом. Я просто не могу понять. Ты хочешь на двух женах жениться, чтобы тебя не привлекали к ответственности? Да? 9-летний тоже можно. Свобода. Я не про это. Да, у тебя есть дочка? Кто сказал последний? Смотри, Афганистан есть. Смотри, если ты ко мне придешь, я тебе сделаю 9-летнюю. Да, приходи ко мне. Ты хочешь... У тебя есть дочка? Она созрела? Не есть, она смотри, созрела уже, да? На личности не переходи. Смотри, у вас в Туркменистане, ты если хочешь, например, ты хочешь на двух женах жениться, чтобы тебя не привлекали к ответственности? Я просто для аргумента говорю. Это не мои хотелки, я просто для аргумента говорю. Еще что вам запрещают? Вот еще тебе... что вам? Давай, Ибрагим, ты задал, я ответил, да? Если ты принимаешь мой ответ, вот тебе вопрос, подожди. Я хочу просто понять, у вас в стране нормально все? Да, живем нормально. Ну, тяжело живем, да, но нормально. Вот тебе вопрос. Это ж тяжело, вы из-за евреев живете? Я просто хочу понять, у тебя... Не, тяжело. Вот мы независимость получили. Наш президент не еврей. Кефир. Да, мы тяжело живем, да? Президент кафир у вас? Президент, извините, добрый вечер. Вы что сказали? Президент кто? Кефир? Кефир, да. Кефир кафир, да? Вы мусульманин? Да. Да, вы считаете кафиром? Вы считаете кафиром? Вы считаете кафиром? Вы, Ральф. Кого я считаю кафиром? Вы говорите, президент кафир. Я этого не говорил, вот он говорит. А что вы сказали? Извините, я не понял просто. Вы сказали, он у нас сначала кефир, потом я уточнил, что за кефир. Вы сказали, неверующий он сказал. Это неверующий. Я говорю. Неверующий, вот вы мусульманин. Кирилл говорит. Кирилл говорит. Извините, вы мусульманин. Неверующий ты сказал я. Ну ничего, ладно. А вы мусульманин, извините, я хочу вас спросить. Я с уважением отношусь к Израиль, мы весь мир уничтожим. Я Якуб. Избранный человек. Нет, подождите, да, давайте не будем без оскорблений. Весь мир уничтожим. Москву уничтожим. Европу уничтожим. Мы избранные евреи, ногти дон трога. О, мы страна что еще исламизм. Слушайте, Питер из мяса, мы вас рот выебем. Успокойтесь, Рамзан Ахматович, успокойтесь. Не. Что Европе хадакин пидора сейчас. Можно как-то успокоиться, просто нормально. Здесь у Ибрагима. Ибрагим, здравствуйте. Извините, я как-то не получилось поздороваться. Машол, приветствую, здравствуйте. Да, мне... Я извиняюсь, пытаемся наладить сейчас. Да, я знаю вашу как бы и ваши отношения, и ваша честь, и ваше понимание. Да. Ну, просто мне интересно, да, вот человек, я просто спросил, опять с уважением отношусь к любому, к любой религии, все нормально. Давай, спрашивай, что ты хочешь. Я хотел у вас спросить, вы мусульманин, мой друг? Да, отличие от этих чеченцев, да. Не, давайте не переходить, да, окей. Но они же не мусульмане, они кафиры. Вот я Ибрагим считаю кафиром. Вот этого Кирилла считаю кафиром, да, они кафиры. Я понял уже, я понял. Вы мне скажите такую вещь. Вы мне скажите такую вещь. Значение слова кафир вы можете расшифровать? Ну, что такое кафир? Неверующий. Окей, а что вам предписывает религия делать с кафиром?
Давайте рассказывайте здесь, пожалуйста. Но я что здесь я могу сделать? Ибрахимом или этим чеченцем Кириллом? Ваша религия призывает к чему? Первое, окей, изгнание, да, он правильно? Он сейчас за столом был бы, он меня обслуживал бы. Подожди. Бегал бы вокруг Дайте стола. ему, Вот это, пожалуйста, меня дайте. обслуживал. Пожалуйста, дай. Вот, успокойся, можно Дон. как бы, да, пусть ответит человек, да, пожалуйста. Если что, Давай. Ибрагим Да. скажете, я выйду. Вот так, Да. окей, не вопрос. Вот эти кафиры ислам защищал. Мгм. Если Так. если, давай докажу, если вот в Египте 10% там копты, ливане есть, в Нет, Ираке стойте. есть, Ральф, христиане. Ральф, пожалуйста. Их убивали, извините, уничтожали. Извините, подождите, извините. Это не тот Ислам, ответ, да, который ты послушайте, хочешь получить. Послушайте, да, вот я просто хочу узнать, вы настоящий мусульманин или просто, придерживаетесь Подожди, каких-то я определенных? на твой вопрос отвечаю. Ты перебиваешь. Если не то ответ, сразу перебью. Я говорю, вот в Ливане, Мгм. Палестине живут христиане, палестинцы, арабы христиане. Мгм. Вот они есть в Иране, Ираке, живут Мгм. Хочешь в язычники. Палестину поехать, воевать? Хочешь Язычники, поехать в Палестину? подожди. Абу Дон, Кирилл, подожди. свободе. М. Вот язычники живут до сих пор. Во времена халифата почему они этих людей не уничтожили? Я вам скажу Например, такую вещь. подожди, например, в Индии очень долго лет, примерно, да, 500-600 лет мусульмане контролировали Индию. Сегодня 80% там индуисты, язычники. Почему они не уничтожали эти народы? Выслушайте. Вот вопрос Вот, тебе. Пожалуйста. Вот у мусульман, вы меня извините, опять с уважением совсем, есть такая манера разговора. Не отвечать четко, уходить и рассказывать какие-то там небылицы. Давайте так, я вам конкретно говорю. Кафир для ислама, для мусульман. Что с ним надо делать? Первое – изгнание. Второе – непозволение захоронения его в той местности, в которой он жил. И третье – уничтожение физическое. Если вы это не принимаете, вы не мусульманин. Подожди. Жду. Если есть там условия, я точно не помню, есть там условия. Если этот кафир, например, копт или язычник, друз... Если или, чеченец, надо убивать. Если чеченец, надо убивать. вот этих людей, вот Ибрахима, вот этого Дондона, вот этого Кирилла, можно выгнать из Чечни, потому что они кафиры и вредят ислам, населению, мусульманам. Вот таких людей надо изгнать. Понимаешь? Ральф, там ККБ, дайте мне поговорить. Я понимаю, ваш статус ККБшника позволяет вам, как бы, да, что-то где-то. Но дайте просто, я хочу просто, чтобы истинное лицо было ясно. Вот, пожалуйста. Пока статус у вас. Да. Да, Ральф. Из тебе сообщение пришло, на тебя кто-то уже жалобу накатал. Выйди, зайди и потом снова зайдешь. Дед говорит. Да, просто я, понимаете, я хочу просто однозначного ответа. Окей, вот почему ваша религия призывает убивать, уничтожать, я не знаю, захватывать? Почему? Почему вас призывают к фатху? Где вот наша религия, Коран? например? Вы хорошо знаете Коран, вы хафиз? Я не знаю, я не претендую можем на поговорить. ученость. Не, подожди, можем я не поговорить. претендую на ученость. Давай. Ага, да. Я вот тебе объясняю, да, вот эти народы, язычники, вот языки до сих пор существуют. Если мусульмане были, ислам был против них, да, сегодня одного даже не осталось бы. Вот сами многочисленные язычники, где сегодня живут, да, ну, многие, вот христиане, мы мусульмане считаем христиан, некоторые считают, что они тоже язычники, как поклоняются идолам разным, да, есть такой спор внутри ислама. Ага. Почему? Почему? Ну, Ведь Аллах, секунду, Аллах в Коране сказал... Ты задал, вы не аргументированно говорите, вы рассказываете что-то. Это аргументированно. Я отвечаю на твой вопрос,
Ты перебиваешь. Не перебивай, я объясняю. Вот езиты, когда созданный Израилем ИГИЛ, их уничтожал. Ты знаешь, да, ИГИЛ откуда появился? Я прекрасно знаю. Я вам задаю не этот Подожди, где вопрос. появился ИГИЛ? Кто создал? Кто Окей, да. помогал ИГИЛу? Давай. Создали, да, тяферы, там, евреи, все. Вы знаете, давайте именно. так. Подожди, не надо, не уходи. Давайте. Вот. Потом езиты, кто поговорим на убивал? эту тему. Русские Не. создали ИГИЛ. Я потом с тобой поговорю. Пока не уходи от темы. Давайте. не переходи. Я очень прошу, Ибрагим, вот я вам скажу честно, вот я вам даю собственное насчет меня право, вы в любой момент можете меня остановить, выключить микрофон, если вы Вы посчитаете как раз таки нужным. отлично ведете Да, здесь дискуссию. Я просто хочу говорить с мусульманином с мусульманском языке. Окей? Дед, подожди. Ибрахим, подожди. Я тебе хочу вопрос задать. Вот сегодня... Слушайте, давайте так, я вот конкретизирую. Вы же мусульманин. Подожди, я тебя хочу... Ты задаешь вопрос? Давайте так. Сура 4, аят 89. Вы мусульманин. Подожди, сура 4, если я Сура мусульманин, 5, аят должен... 33. Что Я там не говорится? мусульманин. Что там Я говорится? сейчас вам... Убейте. В другой суре распните. Сура 2, аят 191. Окей. Посмотрите. Окей, Спасите их. подожди, ты арабский знаешь? 47, сура 47, стой, аят не 4. уходи. Рубите им не головы. Секундочку, Не уходи, я с вами... это Послушайте, давайте так, Ты- я вам не буду рассказывать сказки. Осуждаю. Я Ты подожди. не буду вам Ты- рассказывать ты сказки, ведешь- буду говорить по вашей Ты книге. ведешь Окей. диалог как сионисты. Где-то поверхностно, без Ага. контекста читаешь и обвиняешь. Я же тебе сказал, я же не знаток религии. Если хочешь, я сейчас проверю, что там Окей. написано. Окей. Давай. Хорошо, давайте начнем с другого. Подожди, Окей. стой, давай. То, что вам Чтобы доступно. доказать. Что Давай. вам доступно, подождите. То, что вам вот- доступно. Вы туркмен, Подожди. слушайте. Подожди, Давайте все, вы, понял. на Задай. ответ не вы Скажи, не выслушиваете Аят, ответ. да, изначально что сказал? Аят, скажи, я сейчас проверю, давай, скажи. Вы туркмен. Про Слушайте, убей, вам какой всё равно- аят, вы- какой сура, вот Вы скажи. не хафиз. Не, да, поэтому- подожди, ты давай конкретизируем. Ты скажи аят, я прочитаю. 9.29. Прочитай уже раз. Не, ты Ибрахим, пускай он скажет. зацепился. Пускай он скажет. 9.29 прочитай. Подожди, какая разница, Ибрахим, он или- Ибрахим, Тебе пускай он сказали. скажет. Давай, скажи, я проверю. Тебе сказать. Давай. Давай. Про убей 4.89. 4.89. Подожди, Окей. я Жду. проверю. Сура Вообще 5.33. очень сложный пассажир. Я не знаю. Я скажу, очень- Ибрагим, вот знаете ни как, к я чему вам скажу приходить. такую вещь. Я с большим уважением отношусь к любому верующему, пусть он хоть верит в дерево, хоть в небо, в солнце. Если у человека есть вера, давайте объективно, да, то значит, какая бы она ни была, значит, он на ступеньку, у него мораль выше, да, хотя бы что-то там, то ли со страху, то ли с уважения, то ли с любви к этой вере, да, он все равно это делает, да, то есть, ну, немножечко мораль выше. Просто вопрос здесь в том, что агрессии много, очень много агрессии, очень много нашествия. Я спрашиваю человека, ты туркмен? Да, окей, хорошо. А зачем? Дед, подожди. Да, Ты да. еще напомни, я это задал, я не могу найти. Еще раз Я напомни понял. мне. Ральф, мой дорогой. Подожди. Какой? Выслушайте Сура, меня. какой аят? Вот скажи. Вот, Я последний 5 раз уже сказал. Нет, один раз скажи, все, больше не буду спрашивать. Давай. Давайте вы послушаете, да, сейчас? Я Не, вам скажу. подожди, я не хочу слушать. Ты вот это напомни. Я отвечаю на ваш вопрос. Звонок был Слушайте. мне, поэтому я забыл, честно. да? Понял, Ты напомни. понял. Ральф, слушайте. Вот Подожди, ручка... ты напомни, как ты что Вы меня не аят спрашивал. слушаете. Я вам отвечаю, да? Вот я вам напоминаю. Вы выслушаете меня Напоминай, просто. давай, напоминай. Окей. Давай. Вы возьмите сейчас ручку, листок. Я вам скажу 5 сур. И Не, вы не. найдите. Я вам скажу Давай, 6 хотя бы сур. один И вы проверим. найдите, да? Окей. Твой тезис проверим, давай. Сначала про убей кафиров, да? Вот это аят напомни мне. 4.89. 5.33. Окей. 4.89. 2.191.
47, 9,29. 47, 47, 4. Рубите им головы. Окей, дальше. Пи-151. Терроризируйте их. Еще что тебе сказать? 47-4. Берите их в заложники. 5.33. Покалечьте их. Что тебе еще сказать? Дед, подожди, я должен уйти, потом Окей. зайду, через час Всего зайду. хорошего. Всего хорошего. Всего хорошего. Смотри, Всего хорошего. эти номера, я-то запиши там только. А? А я ему напоследок говорю. Не, чтобы это я-то пошел. ушел, человек ушел. Вы понимаете как, Ибраим, я всегда говорю к чему. Опять говорю, любой человек, кто здесь в эфире, он может меня остановить, потому что это эфир не мой, и я не хочу много говорить и чье-то время отнимать, чтобы человек как бы не мог сказать из-за того, что я много тут говорю. И я не могу говорить, что я знаю, и никогда не говорю. И я не могу убеждать кого-то. Я говорю свое субъективное мнение. Я этому туркменскому другу, как он считает там нас врагами, пусть брату, я ему спросить хотел. Я хотел спросить, ты араб? Ты проталкиваешь чужую идеологию, ты проталкиваешь чужие традиции, чужой язык, чужую ментальность, которая не соответствует, например, нам, тому же Кавказу. Ты кто? Ты мне будешь проталкивать пустынные законы? Правильно, написано для арабов. И это ясно Аллах указал в этой книге. Понимаете? Пусть посмотрят 34-ю суру, 10-ю суру. Ясно говорит Аллах. Я вам послал на понятном вам языке арабском. Потом он пророку обращается, я послал это к твоему народу, который живет вокруг Мекки. А в чем речь, если люди не верят своей книге? Начинают нам что-то лепить, доказывать. Всех приветствую, Маршу. Доброго вечера. Да, таких Марко, чуваков, вообще надо не каляки. тянет. Каляки отправлять нужно или к этому, к Алею 13. Они как бы... Им надо сразу показывать, что с Кораном делать нужно. Красиво. Понимаете, вот когда с ними говоришь, их же языком, вот их же книгой. Опять говорю, 10 сура, 34 сура. Аллах сказал, что я каждому народу, каждое общение послал своего увещевателя, то есть своего пророка. Вот. И если он это послал, и потом в этой книге говорится, что Мухаммед последний пророк, то арабы это самый последний отброс, кому был послан пророк. Понимаете? Пускай живут себе, окей, замечательно, со своей религией, но это хороший маркетинг, великолепный маркетинг. Насаждают. Никто не откажется от 30-миллиардного бизнеса годового. Ибраим, я кое-что, короче, недавно мне этот Хармат еще кое-чему научил. Про духи, короче, то, что девушкам, оказывается, если они душатся, короче, то получается они шлюхи. Ну, если по исламу смотреть, девушкам нельзя душиться, короче. Я об этом не знал, честно сказать. Вот вчера узнал об этом. Это харам, да? Харам. Это не просто харам, их Мухаммед шлюхами назвал. Ну, нормально. Вы понимаете, что вот буквально, вы, наверное, за новостями следите, просто почему у меня возмущение такое. То есть, буквально неделю, да, даже неделя не прошла, несколько дней назад, в Афганистане казнили человека за то, что он был просто художником. В Саудовской Аравии таксист отрезал голову, отрубил 6-летнему пацану, потому что он начал молиться как шиит. Осуждаем. Аккуратно. Да, извините. Да, все, окей. Да, останавливайте меня. Да. То есть мальчику он как бы обезглавил, да, будем так говорить. Вот. Это новости. Новости из Саудии. ТикТок просто как-то неадекватно реагирует в последнее время, как-то, другими терминами там говорите. Да, но есть вещи, которые официальные новостные каналы об этом говорят, поэтому как-то да, окей, будем, да. Честное слово,
Просто я рад, я сам в Азербайджане, я рад, что все это вот насаждение уже наконец-то и правительство, и люди проснулись от всего этого чужеродного, нехорошего, да, не буду сейчас оскорбительные слишком слова. Слава Богу, мы от этого всего избавляемся. Слава Богу, чего я желаю и всем. Оставайтесь самими собой. Я хочу приехать в Чечню, в Ичкерию и видеть чеченца с его одеждой, с его традициями, с его кулинарией, с его языком. А не хочу прийти и в Чечне, и в Ингушетии, и в Азербайджане, везде видеть, я не знаю, жирную бороду до пупка и непонятных людей в мешке. Да, да. И однородных людей, называющих себя женщинами, в мешке. А меня больше всего бесит, знаете что? Когда женщина начинает на себе рвать за это волосы. Вот я просто говорю, Ибрагим, спросите, вот верующая женщина, если она приведет вам пример из Корана, никакие там тафсиры, хадисы, которые там, в общем, напридумывали вообще, да, понятно, где всего 5 аятов хотя бы, или хотя бы 3 аята, где защищаются права женщины, я стану мусульманином. Понимаете? Да, не нужно. Да. Астафирла, не нужно. Да. Даже как пример говорить эту грязную вещь вообще. Не нужно мне... Чем больше времени проходит, тем больше нового узнаю. Я просто до сих пор в шоке, как бы. Да. Это, к сожалению. Естественно, любой человек понимает, что есть мироздание, и оно кем-то создано. Кто-то это воспринимает как, я не знаю, Big Bang, научно, кто-то воспринимает это боги, кто-то инопланетяне, кто-то, да, действительно, какой-то единый создатель. Но просто не надо нам впихивать, я не знаю, пустынную, песочную, архаичную вот эту вот какую-то ментальность, да. Я просто против этого. Ничего не имею. Верующие пускай верят. Ради Бога. Но не надо агрессивно относиться. Мы же как-то всегда им говорим, что, ребята, дай Бог вам здоровья, верьте, молитесь, замечательно. Нет, но они агрессивно, они нас готовы убить. Понимаете? Вот в чем беда. Вот эти мозги промытые. Да, Ибрагим, я немножко на эмоциях, да, просто иногда, когда вот эти лже-мусульмане, да, я их так называю, вот эти сатанисты, когда начинают с пеной у рта говорить об исламе, которые не открывали даже свою книгу, вот мне просто это вот бесит, да. Так извините. проблема в том, что когда они открывают свою книгу, все это говно и начинается. А те, кто сидят в каких-то там селах, там, кишлаках, там, просто там делают свой намаз, там занимаются своим каким-то хозяйством, работой, с ними проблем никаких нету. Но как только они в какую-то, начинают изучать, проникаться, потом, по тренду Палестину там что-то смотреть, с соседями там обсуждать это. И это как зараза, вот, как Вы понимаете, в чем дело? венерическое. Венерическое. Это вирус. Вы понимаете, в чем дело? Когда на Кавказе была честь, совесть, культура, этих песочных тараканов вообще и в помине не было. Теперь они нам учат, как жить, да? Вот странно. Очень странно. До чего дожили, что туалетную культуру в этой книге, чтобы привести людей, это быдло, да, это привести их в чувство, до этого момента объясняют. Как сходить в туалет, как что сделать, Да, и 3 камнями подтереть задницу. Да, потом, вот. То есть... Всем добрый вечер. Доброго вечера. Маршал. Да, шалом. У меня посерьезнее вопрос. Вот у меня посерьезнее вопрос. И очень такой интересный вопрос, как всегда, да?
очень простой вопрос. Что это за дочери у Аллаха, которые написаны в Коране? Внимание, вопрос. Если мы бьем просто в любом, да, там, неважно, даже в том же ChatGPT, который защищает ислам, мы спросим, что это за дочери у тебя там у Аллаха, и они написаны в Коране, они написаны в хадисах, и они дочери Аллаха. И тут спрашивают, что это за дочери такие интересные, когда еще отец Мухаммада, Абдуллах, это был раб Аллаха. И ты спрашиваешь, что это за Аллах такой? Кто это такой? Хотя они пытаются приписать к ивриту, да, но иврит они ни хера не понимают, потому что у нас Ила, Илуим, а это Аллах. И А. Как бы тут вообще не пляшет как бы к этому всему. Вот, ну, мне интересно. Так, можно Я ответить? раньше, смотри, я раньше, короче, на эту тему чуть-чуть щепетильно относился, потому что, ну, связывал с этим Эль, там, ну, с вот этим, как бы, с вот этой приставкой, и поэтому как-то осторожничал все-таки, даже если религия сама ложная, как-то, ну, глубоко заходить, ну, на мой взгляд, это вообще как бы другое, не относится, короче, к тому Всевышнему, которого мы верим все. Поэтому тут осторожничать не надо. У Всевышнего дочек нету. Кстати, Мухомор же этот разбил. Это же дочь, по-моему, богини же Луны. Он, получается, разбил, потом склеил обратно Луну. Или как там? Нет, это не с ним связано, это не с ним связано, это имам, в общем, ладно, это байки, да, ну пускай покажут эту трещину, ладно, это все ерунда. Ну, по поводу там дочки, все, так говоря справедливо, так вырвано из контекста немного в том плане, что наоборот, типа в книге осуждаются язычники, которые называют там обычных людей дочерьми Аллаха. Ну, оставим это в покое. Вы понимаете, в чем дело? Вопрос в другом. Согласен. Вопрос в том, что... Согласен. Я скинул суру Аят, я не согласен. Я скинул суру Аят, где четко описывается по их имена, и что он их взывает. Знаю, Аль-Ад, Аль-Уза, в общем, там несколько имен, Он да. Подождите секундочку, Да. подождите. Да. Мы же умеем все читать, правильно? Он их взывает и спрашивает, где они, где мои дочери. Это все в Коране. Это надо быть таким слабоумным, чтобы еще это вписать. Вы понимаете, извините, пожалуйста, может, я вас перебил, понимаете, книга – это продукт человеческого, как бы, ну, это человеческий продукт, да, будем так говорить, вот человеческого, там, я не знаю, мышления, да. То есть сегодня мы однозначно, это никто не может отрицать, спросишь у мусульманина, кто написал книгу, они поименно скажут, что да, они собрали, что-то сожгли, что-то сделали, там где-то по-своему интерпретировали, где-то там замыкает, что-то противоречит друг другу, понятно. Опять говорю, да пусть верят, хоть я не знаю, опять в пень какой-нибудь, все равно. Просто я против, вот хочу сказать, что я против арабизации, я против насаждения. Вот, Все. вот, пожалуйста, секундочку. Пахан, ты у нас по-русски хорошо читаешь. У нас тут слабоумные сидят внизу. Вот я написал 53-я вещь сура, да, и внизу. Почитай, пожалуйста, для одаренных. Про какую, что там написано? Он там про Марию уже рассказывает, понимаешь? Ты имеешь в виду твои комменты прочитать или вытащить полностью? Да, почитай, да, там написано, что там Коран упоминает 53-я сура. И вот 19-23. Ну, если хочешь, я могу полностью вытащить, как бы прочитать там про чем. Да, то там уже слабоумные рассказывают про Марию, понимаешь, как она рожала. Ой. Сейчас, секунду. Пока товарищ будет искать, просто скажу, чтобы было
понятно в том плане, что не то чтобы объяснить, а выразить собственное мнение, что, становясь мусульманином, человек должен отказаться от всего, от собственного достоинства, от собственной чести, от логики, от мышления. Он полностью должен быть рабом. И тот человек, который, может быть, исполняет все безоговорочно, может быть, он более искренен, нежели тот, который начинает спорить и что-то объяснять, что это вы неправильно понимаете, это не так. Ты ему говоришь, а ты свою дочку там отдал бы в 9, 10, в 11. Да я нет. Так это не мусульмане вообще. То есть вопрос в этом. Что выгодно вы знаете, принимается, что-то выгодно не принимается. А вы знаете, что в исламе нельзя музыка, нельзя поэмы. В то же время у них там музыка есть. То есть они сами себе противоречат. Так я знаю, это идиотизм. Это ужасный идиотизм. Читаю. Приблизительный смысл. Видели ли вы Аль-Лат и Аль-Узу, и Манат третью и другую? Неужели у вас сыновья, а у него дочери? Сейчас, подожди, это, короче, не тот. Сейчас. Вот видишь, вот я это написал. Сейчас. Видишь, в Коране упоминается 3 язычных богинь. Так что что это за дочери у Аллаха? Еще и Мухаммад, кстати, их в один день признал, потом по шее получил. Да, сейчас, секунду. Либеральный Грок тоже иногда включает либеральную свою штуку, короче, с пояснениями там ненужными дает. Понимаете, собственные фантазии Мухаммеда или кого-то там еще, да, они прям вот не знаю, зашкаливают. Иногда можно задать мусульманам вопрос, они это спокойно могут найти в своих хадисах, Аль-Бухари, Аль-Муслим, в общем, еще. То есть говоришь им, слушай, хорошо, вот ему как бы от Бога там нашептывалось, наговаривалось, в общем, было дано пророчество. Там отвечалось на вопросы, все. Почему-то странно, знаете, что? Вот я скажу и потом уже выйду, у нас поздно, 12:30 уже. То есть кто-то задавал пророку вопрос, какой-то мирской, обычный, спорный, и он мог дать ответ на это через 3 месяца, или через 6 месяцев, или еще больше. Ждал, пока Гавриил, ангел, придет и ему скажет ответ от Бога. Но почему-то, когда касалось личных, интимных моментов сношения с женщинами, Гавриил в ту же секунду рядом ему все это говорил, что тебе можно, это надо, это правильно, да хоть по 10 раз, да хоть сестру, да хоть кого-то. Очень странные моменты, да, понимаете, прям хоть стой, хоть падай. Да. Ничего, Аишу включить, братан? Давай я включу Аишу. Она сейчас им расскажет тут. Почему, причем здесь? При том, что его отец был раб Аллаха и поклонялся вот этим богиням. А этот шлемазл в один день признал их богами. Потом получил посрачник от кого-то там. И потом сказал, не, мне бес. Знаешь, в пророка вошел бес шайтан. Вы хоть понимаете, что здесь происходит? В пророка зашел шайтан и бес. Что это за пророк такой тогда получается? Сейчас я вас буду шпихать уже по-другому. Не, вопросов очень много. Просто опять говорю, связываться это себе головные боли, что-то кому-то объяснять, если человек дуб дубом, извините меня, не мыслит, он безвольный человек, то есть решил свое бесчестие и безволие возложить на созданный ими же миф какого-то создателя, да, понимаете? То есть это разные вещи. Видимо, знаете, когда у меня появляется вопрос, этот вопрос стоит долго на им, да? Так же, как стоял вопрос, как они могли понять, что Мухаммад он пророк. И тут пошел абсурд,
что мусульмане не могут объяснить, вы представляете, что Мухаммад был пророком. Ну да, там Теперь мы жена там идем, кому-то сказала, там тестю, что ему мы идем с таким дальше. же, с Раз таким они же, говорят про Аллаха, да, секундочку, мы да, да. сейчас придем к этому же Аллаху. Хотя эти убогие, они уже склоняются на иврит, и как они уже затронули иврит, я уже их буду ставить боком здесь и во все позы, потому что иврит они не знают. Смотри, Леон, тут, короче, Да. я кое-как его добил. Изначально, короче, ну, они потом это переделали. Там было, видели ли вы Аль-Лат и Аль-Узу и Манат третью другую? Неужели у вас вот тут уже вставка идет, то, что они заменили. Неужели у вас сыновья, у него дочери? А вот если до того, как он в себя пришел, он сказал такое: это возвышенные журавли, Garanik, и поистине их заступничество ожидаемо на него надеются, короче. Именно эти слова по преданию были произнесены сразу после аятов 53, 19, 20. Видели ли вы Аль-Лат и Аль-Узу и Манат, третью и другую? Это возвышенные журавли, и поистине их заступничество ожидаемо, на него надеются. А потом он, короче, понял, что посрался, и начал, короче, говорить, что... Сейчас я тебе скажу. Сейчас, секундочку. Ну, сейчас, подожди. Как он отмазался, я тебе скажу. Вот. Мы не посылали до тебя ни одного посланника и ни одного пророка, чтобы, когда он читал или желал, сатана не подбросил что-то в его чтение или желание. Но Аллах стирает то, что подбрасывает сатана, а затем утверждает свои аяты. Аллах знающий и мудрый. Потом, он делает так, чтобы делать то, что подбрасывает сатана, искушением для тех, в чьих сердцах болезнь, и для ожесточенных сердцем, а несправедливые находятся в глубоком расколе. И потом он подменил это тем, что неужели у вас сыновья, а у него дочери? Это тогда несправедливый раздел. Они всего лишь имена, которыми назвали их вы и ваши отцы. Аллах не спаслал на это никакого доказательства. Они следуют лишь предположениями и тому, чего желает души, хотя уже пришло к ним от их Господа руководство. Короче, тут такая корректировка пошла, вот, ну ты понял, да, там цепочку. Он сперва ляпнул там дерьмо, потом отмазался Я же тебе об этом говорю, братан. аятами, а потом заменил. Вы понимаете, что это за пророк, который бес его попутал, демон его в него зашел, и черти его поимели, понимаешь? Это что за пророк такой? Они вообще Перехватили сигналы. Да. Они вообще понимают вообще понятие, что такое пророк, вообще до них, до этих тупых бошек. Что-то доходит вот эти вещи? Угу. О, в общем, это, конечно, кошмар, говорить много об этом можно, и Давайте лучше не почитаем. нужно. Давайте я вот беру с Корана. Извините, Леон, извините, я очень извиняюсь, я вас перебил. Внизу вот писали, я просто отвечу, там человек Рамштерн, да, то есть у пророка конкретно 17 определенно жен признается, а было вроде 19, имейте в виду. У него были полномочия жениться на девочке любого возраста. Он мог жениться на своей двоюродной сестре, по матери, по отцу. Он имел право жениться на разведенной жене своего пасынка. То есть там много извращений. Поэтому извините, пожалуйста, Леон, было очень приятно, ребята, спасибо вам большое. Может, у меня голос молодой, но мне уж под 60. Мне пора на боковую утром рано вставать. Ибрагим, спасибо вам большое. Вам удачи, я желаю также всем кавказским народам, да, оставаться самими собой. Давайте я сейчас прошу Аишу. Да, всего хорошего. Спасибо. Всего хорошего. Я сейчас спрашиваю Аишу.
Аиша, скажи мне, пожалуйста, что это за дочери у Аллаха? И что это за Аллах такой там, пожалуйста? Только подробно вот расскажи, кто и что, и откуда ноги. Откуда все Да, это? добавь, как он потом отмазался тоже. Сейчас она Мухаммед. Сейчас добавим. Кратко и по фактам. Кто такие дочери Аллаха в Коране? В суре 53, Ан-Наджм, аяты 19-23. Коран прямо упоминает 3 богинь, которым поклонялись арабы-язычники до исламского периода. Видели ли вы Аллат и Ал-Уззу и эту 3-ю, Манат? Неужели у вас мужского пола, а у него женского? Это было бы тогда несправедливым разделением. Это всего лишь имена, которые измыслили вы и ваши отцы. Аллах не ниспосылал никакого доказательства насчет них. Это 1 Аллат, Иллят, богиня, почитавшаяся в основном в Таифе. 2 Ал-Уззу, Аль-Азза, могущественная, связанная с Венерой. Святилище в Нахле близ Мекки. 3 Манат, Менат, богиня судьбы и рока. Святилище между Меккой и Мединой. Арабы-язычники, в том числе курейшиты, признавали Аллаха верховным богом-творцом, но считали этих 3 богинь его дочерьми и заступницами. Коран яростно отвергает эту идею, как ширк, предание сотоварищей, и называет их пустыми именами. Имя Аллах до ислама, слово Аллах от Ал-Илах, Бог, использовалось арабами-язычниками задолго до Мухаммада как имя верховного божества. Отец Мухаммада действительно носил имя Абдуллах, раб Аллаха. Это типичное теофорное имя до исламской эпохи. Многие арабы давали детям имена с Аллах, продолжая при этом поклоняться идолам и богиням. То есть в доисламской Аравии Аллах – это не чистый монотеизм, а верховный бог в политеистической системе, которому приписывали дочерей-заступниц. Ислам сохранил имя Аллах, но радикально переопределил его содержание. Строгий таухид – единобожие без партнеров, детей, заступников. Коран многократно нападает именно на тех, кто приписывает Аллаху дочерей. Лингвистика – Аллах, Илах, Элохим. Илах – общее арабское слово «бог», «божество». Аллах – определенная форма, Ал-Илах, ставшая собственным именем. Элохим, Элохим – еврейское слово, грамматически множественное число от Эль – Бог, используемое в Библии как для Бога Израиля, так и для богов вообще. Эти слова восходят к общему семитскому корню Ил, Ид, Рамт, арамейский Аллаха, еврейский Элохим, Эль – родственные термины. Это не 2 разные вещи, а разные формы одного семитского обозначения божества. Разница в теологии, а не в этимологии. Критическая линия – то, что вы просите. С критической точки зрения можно сказать следующее. 1. Ислам возник в среде, где имя Аллах уже активно использовалось язычниками, и Мухаммад родился в семье, носившей это имя – Абдуллах. 2. Коран сам фиксирует, что современники Мухаммада называли Аллат, Ал-Уззу и Манат дочерьми Аллаха, то есть ширк был связан именно с этим именем. 3. Ислам не создал новое имя Бога с нуля, а взял уже существующее арабское обозначение верховного божества и очистил его от политеистических ассоциаций. А что это он взял, очистил вот этого? Подожди, я этому... Тормози, пожалуйста, с промтом. Я этому идиоту хочу кое-что прокомментировать. Как это при чем? Доктор кто? Если Муха, твой Мухомор, сказал, что изначально, что они, сейчас я прочитаю дословно, что он сказал перед подменой, это возвышенные журавли, и поистине их заступничество ожидаемо. За этих дочерей говорил. А потом он это подменил и сказал, что якобы его черт там нашептал ему, там залез в переписку с Джабраилом и что-то там нашептал ему. И переделал этот аят. Давай спросим живую. А что это за момент был, что Мухаммад признал этих 3 дочерей, да? И потом кто-то, он сказал, что это кто-то ему там испортил, какие-то демоны пришли, черты, и кто-то там его исправил. И вопрос, как это может такое быть, что пророку пришли демоны, черты, джинны и изменили его мнение? Как такое может быть? Я специально накидываю ей много материала, да, чтобы не говорили, что я там четкие даю команды. Чтобы она специально мне это... Я приветствую. Сейчас, секундочку, давайте послушаем ее. То есть вы поняли, что я специально даю разные команды ей, да, чтобы она просто спрашиваю, да, что не говорю, что я четко команду какую-то говорю. Я просто спрашиваю, так раскидываю слова.
Сейчас уже получим. Никархо, подкинь своих дочерей евреям, чтобы они отымели их. Сейчас. Если мы сейчас уберем евреев, Я его скинул. Не петушиться не получается. да. Давайте Да, уберем антибиблист. Если будешь мешать, сразу скину. Ты на кнопке у меня. Подожди, давайте уберем иудаизм с ислама. Давайте уберем, я не против. Только ислама не будет. Читаем, слушаем. Да, речь идет о знаменитом эпизоде, который в западной литературе называют «satanic verses» – «сатанинские аяты», а в арабских источниках – истории о Гураник – возвышенных журавлях, что сообщают ранние исламские источники. Согласно нескольким ранним мусульманским историкам и толкователям Ибн Исхак ат-Табари, Аль-Вахиди, Ибн Сад и Дастики, произошло примерно следующее. Мухаммад читал суру 53 «Ан-Наджм». Когда он дошел до упоминания Аллат, Ал-Уззы и Манат, он произнес слова примерно такого содержания. Это возвышенные журавли Аль-Гураник Аль-Уля, и их заступничество действительно ожидается. Мекканские язычники очень обрадовались. Пророк якобы признал их богинь. После этого многие из них совершили с ним земной поклон. Позже, по одной версии, в ту же ночь, по другой, через некоторое время, Джибрил, Гавриил явился и сказал, что эти слова не от Аллаха, а были подброшены шайтаном. Тогда Мухаммад отменил эти фразы, и вместо них появились нынешние аяты 53, 19, 23, которые отвергают богинь. В Коране есть аят, который многие толкователи связывают именно с этим случаем, 22:52. «Мы не посылали до тебя ни одного посланника и пророка, чтобы, когда он читал, шайтан не подбрасывал в его чтение. Но Аллах отменяет то». А теперь вопрос, блядь. А может быть, до этого шайтан тоже подкидывал пророку? Выходит, малохольные, вы хоть понимаете, что такое пророк? Как может шайтан, да, подкидывать слова пророку? Подключить Wi-Fi там между Джабраилом. Да. Как он может его, да, изменить ему священный путь? Получается, ну там, это не пророк. Там, видимо, вот это шифрование сквозное. Да, я сейчас просто, я хочу не просто, понимаешь, я хочу сейчас, Ибрагим, да, спуститься на уровень этих дебилоидов и на самом уровне таком простом, как маленькому 3 годика объяснить, что такое пророк. Пророк, это он не может его прийти какой-то шайтан, демон, джин, хуин, шмрин, его, изменить его точку зрения, изменить его, потому что он пророк. Теперь, когда пришел какой-то шлымазал, сейчас, секундочку, подожди, не подгорайте, подожди, стоять. Мы говорим по факту. Теперь пришел какой-то джин, шайтан, и изменил, он сказал за него. Получается, это не пророк. Получается, пророк можно было сбить. И теперь вопрос у меня, теперь вам всем. А откуда мы теперь знаем, что до этого шайтан не пришел к нему и не изменил его слова? Кто видел опять этого ангела Джибраила? Вот теперь можете говорить. А джинны существует, Леван? Да, вы там какие-то джинны вспомнили, я не знаю. Может, ты сам джин, можешь признаться, что ты джин. Ты что там, ты волшебная лампа Аладдина не смотрел, что ли? Не, согласно иудаизму джин не существует. А он говорит о джинне. У нас у всех есть достоверный фильм про волшебную лампу Аладдина. Не, но джин же это выдуманное существо согласно иудеям. О чем он говорит? Ты не веришь в джиннов? Подожди. Ты джиннов не веришь? Ты же не веришь в джиннов. Я не верю, да. Ну вот, а ты в джинов веришь? Стоять. Ты в джинов веришь? Джинну не верю, его существованию верю. Ты в джиннов веришь или не веришь, я спрашиваю? Джинну не верю, его существование верю, говорю. То есть ты не веришь в джинны, но в существование ты его веришь, да? Интересно такой ответ. Не, он просто виляющий тебе отвечает. Он имеет в виду, что джиннам не верит, то, что они там типа говорят, а в их существование верит. И просто он подтвердил это, и тогда вопрос как бы он исчерпан. Теперь у меня к тебе другой вопрос. Как к пророку
джинны могут прийти и изменить Так точку же, как зрения. и иудеям. Подожди, стой. Ты знаешь, какой пророк? Нет. Что такое пророк? Знаю, Что такое знаю. пророк? Что такое пророк? Вот. А ну-ка расскажи мне. Пророк это посланник Бога. Правильно. Что такое? Какую у него есть силу? Что он? Миссия передать законы Бога. Теперь как Ну, может прийти разные, джин? разные. Это могут быть Стоять. разные. Как может прийти джин, если он посланник, изменить его слово, сказать за него и сбить его с толку? Что это за пророк? Спроси у христиан, они скажут тебе, как может прийти Ты джин. ты давай не уходи. Я к тебе спрашиваю, к тебе. Ваш Ты бабуин? отец дьявол. Я ваш отец, говорит Иисус вам. Вот ты пришел, Причем- он к другому, да? О, малохольный, причем здесь христиане? Я с тобой разговариваю, я еврей. Нет, ну, надо же, Я надо еврей. же смотреть. Религия же идет по цепочкам. Иисус пришел, это был дьявол. Ты да. видишь, у тебя нет ответа, как всегда. Нет, И ты Иисус идешь, пришел, и ты идешь. передал. Ты согласен? Ты согласен? Иисус Ты пришел согласен? и... Дай мне это сказать. Да нет Иисус у него дра- слова. Я не пришел отменять закон, который я вам дал. Вот, По-моему, я дьявол. помню, по-моему, я слышал, что Иисус дрался с дьяволом. Он дрался, слышал такой, Нет, он победил сам его. был дьяволом. Он же говорит, ваш Не, отец подожди. дьявол, а ваш отец это Подожди. я. Стой. Если ты уже на это пошел, давай послушаем так. Я, по-моему, читал где-то, что он, по-моему, дрался с дьяволом, его победил. А тут дьявол зашел к твоему пророку, да, и поменял его давай. слово. И поменял его слово. Нет, а в Ветхом Завете он же говорит... Мир ему взад. Как вас уничтожайте- говорится? Мир ему взад? Уничтожайте все живое. Вот это дьявольские приказы. Подожди, стой опять стоять. Я же тебя спрашиваю опять. Ты сосредоточься. Мы говорим о том, что сейчас, как джин пришел, шайтан пришел к пророку, изменил его слово, вместо него сказал, зашел в него. Он же чистый, он не может зайти в него. Он Подожди, стой. Он изменил его мнение в хорошую сторону или в плохую? Ну как это в хорошую сторону? Если он признал, Что он если плохого он не признал, он признался, что Нет, не Азута, важно, кто Шармута, это. Тихо, подожди. Ты же слышал, что Азута, Шармута и Аюта, да, вот это, он признал их, что они богини. Ну и что? Что, ну и что? Он зашел в А тебе чистую, не нравится? чистую. Значит, Нет, ты не слышишь? последователь многобожников. Ну, Мало хорошо, я того, рад этому. зна- Я ма- этому рад. подожди, мало того, остави другое. Мало того, я тебе скажу другое. Он не пророк, потому что к пророку джинны не могут подойти. А нам не нужен пророк, нам нужен предводитель умный. Как Мухаммед. Вот что, Понимаешь? видишь? Ну, хоть правду сказал, все. Нет, А Предводитель, который ни одного туалета не построил, да, там в свое время? Стой, за всю жизнь? оставь туалет. Оставь что, туалет. Мудосос был Ты считаешь, пророком? его, Ваш Мудосос. ты считаешь его умным? Ты считаешь его умным? Умнее всех евреев вместе взятых он. Да. Да, он же даже читать, писать не умел. Ты Вот считаешь его именно умным? это, поэтому он умнее. Вот этого слабоумного ты считаешь умным? Но он вас раком поставил, весь Восток. Вот смотри, Почему он? вот смотри, видишь, вот ты правильно сказал. Мы поставили вас раком, а ваш Аллах... Вы Не, ни не. хрена не ставили раком. Пророк их раком факт. 5 раз в день ставит. Он их раком 5 раз в день ставит. Они каждый день раком встают 5 раз. Молодец, да, он нас ставит раком 5 раз в день. Молодец, мы им довольны, да. Да, Скажи мы мне, не а стоим почему- раком, а вы стоите. Почему вы Вот чё Главное, он вас называете, называете Бога, который был идолопоклонником? А вам какая разница? Индусы не идолопоклонники. Почему не враждуете с индусами? Стой. И индусы не кричат, что это истина, они никому не приходят, и никому ничего не Раз делают. приходят, во и не всех кричат. странах есть индусы. И не кричат, слушай, Да. Малахой, и не кричат Аллах Акбар и взрывается, блядь, понял? И еще камнями не учат тремя подтирать жопу. правда, их сахар не взрывается. Жопу камнями, 3 камнями подтирать индусы не учат. Да. Индусский сахар, конечно, не взрывается, как ваш, да. Слышишь, пришло к какому делом заключения?
Как бабуины, вы, мусульмане, не можете доказать, даже ваши ученые, объяснить простой Нам момент? не надо. Нам не надо. Нам Стой, нравится подожди. наша религия, какая бы она ни была. И будем вместе говорить по очереди. Давай, подожди. Имей уважение. Как вы не можете объяснить элементарные вещи, что он был пророк. Теперь мы затронули вещь, что тот Аллах, который вы кричите Аллах, это был вообще статуя. У него были 3 дочери. Но вы взяли потом, отрубили эти 3 дочери от них, ну, чтобы не были идолопоклонниками. Хотя ваш Мухаммад признал их богиней. И что самое интересное, оказывается, джинны, то есть сам дьявол, зашел внутрь в него и заставил ему это сказать. Теперь у меня Леон, вопрос. это все не важно. Тебя это не касается. Стой, меня это еще как касается. Теперь слушай дальше внимательно. Где доказательства, что в пещере... Потому что вы посягаете на их пророков, делаете копияст и выводите в негативном смысле, продолжаете якобы их религию. Как бы много чего плохого вы делаете. Понятное дело, что это его касается. А каким образом его касается? Нет, давай другое скажем, давай другое. Я хочу, Нет, моя вера тебя каким образом касается? Подожди, я тебе объясню, подожди сейчас. Уберите пророков иудейских, евреев со своей этой религии. Тогда касаться не будет. Убери. Они нам 1000 лет не надо. Правильно, кафир, молодец, красавчик, красавчик. Убери иудаизм. Там проблема, знаешь, почему касается? Вот вчера были теракты. Один в Америке был, позавчера это было. И в Израиле были. Как раз таки они вот связаны с вот этим религиозным делом, понимаешь? Именно на основе этого сделано против евреев. Поэтому, наверное, они и беспокоятся. Хотя там Леон сам лучше ответит. Да, теперь смотри, что получается. Я задавал вам долгий раз вопрос. Вы сказали, я уже надоел с этим вопросом. И сказал, если я пойду дальше, вам хреново будет. Потому что я задаю самые простые вопросы. Ой, пожалуйста, не иди дальше. Мы дошли теперь, слушай, мы дошли до Аллаха. Получается, Аллах, это был идолопоклонник с 3 дочерями. Вы обрубили эти 3 дочери. Теперь самое интересное, что ваш пророк считается чистый посланник Бога, в него зашел сатана, и он их признал дочерями. Теперь у меня тебе вопрос. В той пещере, когда он пришел, если он пришел, может, это был сатана, как ты говоришь? Ну, ваш бог сатана был, да, ваш Яхве был это, да, скорее всего. И что не с Яхве? Что такое? Это даже не Яхве же сатана. Иисус говорит, я Яхве, я сатана. Ваш отец дьявол, говорит Иисус вам. Вы меня не узнаете, дьявола? Я Яхве. Яхве это вышло только от христиан. Вы исполняете мои похоти. Еще выше. Но, извини. Дьявол существует, Яхве существует, да? Малохольный. Подожди, Леон, ты сейчас подтвердил, что пришел Мухаммад в пещеру, да? Да и не пришел важно, к нему пришел какой-то там кто-то и изменил его это. Ты сейчас понимаешь, что ты сейчас сделал? Ты сейчас уничтожил ислам. Нет, я уничтожил твою религию. Да. Я сейчас это записал, я скину твоим соседям, и я постараюсь так, чтобы в тот мечеть, куда ты ходишь, а я это умею, мы евреи это умеем делать, именно с твоим голосом, да, мы дадим. Ты такие шапалахи там получишь. О, бля, берегись. О, я очень боюсь. Ты же в Дагестане. Пожалуйста, ты же в Дагестане живешь, правильно? Пожалуйста, не делай это дело. Они тебе как народ Азута сделают. Да. Глядишь, тебе понравится. Короче. Да, он и так уже на бутылке сидит, как бы, что ты ему сделаешь. Ты каждый раз у вас сюда заходишь. Каждый день, он каждый день и так 5 раз на бутылку становится. Либо обкуренный, либо пьяный, Леон. Какие-то сказки тут рассказывают. По-моему, это выйди все обкуренные, пьяные. Я просто
Заметь, я простые Ну, вопросы мечтай, задаю. мечтай, да. Если я пойду, блин, просто такие серьезные вопросы задавать вам, да вы же там повеситесь, блядь. Вы Я будете никогда 10-й не угол искать. воспринимаю серьезно ни Да тебя, вы ни будете твои вопросы. 10-й угол искать. Я что, тебя, я тоже, Причем- я тебя за человека Причем, не знаешь, считаю, вот этот, какие твои вопросы. вот этот Да, Абу твои Закария, вопросы вот это, никакого да, места. это, подожди, что ж ты, блядь, вот этот казахский, этот ваш, этот ученый, Абу Закария, когда я задавал ему эти вопросы, он как девочка сидит, ржет и плачет, и что-то меняет как-то тему. У вас, когда принимали в ислам, вас головой об стенку так хорошо били и говорили, послушай меня внимательно, когда тебя прижимают к стенке, сразу смейтесь, плачьте и меняйте тему. Вот это я видел. Ну, если ты хочешь, чтобы я принял твою веру, и ты приди и Не давай надо ударь мою мне в веру, голову. не надо мою веру, не надо Тогда мою веру иди принимать. нахрен со своей верой, Сиди, оставь мою. сиди в своем в унитазе и не кричи Это по мое всему дело. миру Аллах Акбар. Слушай меня внимательно. Говорю, Аллах Акбар, То, что- буду говорить, как я хочу. Слушай меня внимательно. То, что ты сказал правильно, то, что ваш Аллах ничего не мог сделать, мы сейчас поняли по факту, что Я 9 тебе сказал, миллионов... это был Яхве, Де- это был Яхве. Послушай, 9 миллионов евреев вот сейчас на Ближнем Востоке поставили раком и будут стать раком мусульман. А где же ваш Аллах? Почему он вам не помогает? Когда он начнет помогать, тебе уже... Что, подожди, а что Антибиблиз, такое? можно я вопрос что задам, начнет? Леон? Леон, можно я вопрос задам этому пещерному? А кто для тебя, например, у них этот не только Яхву, его называют еще Адонай. Ну, Адонай, Элоким. в любом случае, Кто это они? дьявол. Кто они? Дьявол, да? Окей. Да, дьявол. Иисус и говорит, я дьявол, я пришел к вам. Не отменять мою возву к вам. Вы, Ну это вообще, короче, даун. Это даун, короче, ваш что могу отец сказать. дьявол, вы похоти его исполняете. Это же говорит Иисус. А он же есть их отец. Он же Яхве, Иисус, первоплощенный в человека. Ну, вот он пришел к Мухаммеду, а что тут такого? Ну, смотри, чтобы у тебя ноги не отнялись, там, там я не знаю, или что-нибудь с тобой не За случилось. ересь, да? как За бы. эту ересь, да? Ну, за то, что ты, да, Адоная, там, называешь этот сатаной, делал как бы, свой- посмотрим. Извини, он такой есть. Я вот, ну посмотрим, что это будет, вот все будут свидетели. Теперь послушаем только внимательно. Если вы уберете иудаизм с вашей верой, что останется? Что останется? Ни хрена, твой иудаизм ни хрена не влияет на нашу веру. останется. На Подожди, мне ты жалоба сказал- пришла, я выйду и зайду. Был бы, ваш иудаизм не был бы, ислам все равно Подожди, был бы. то, что ты сейчас сказал, ни хрена не останется, в этом ты прав. Посмотри, как Нет. красиво, смотри, как красиво, логически мы уничтожили просто ислам. Ислам даже не пришел бы в споря. любом случае. Независимо Да, от даже того, не сп- есть даже ваши и не иудаизм, споря. и ваши пророки, это все нам не надо, понимаешь? Теперь Ваши подожди, пророки подожди, ничего не... подожди, не решат. подожди. Наши пророки это ваши пророки. Они пришли только Наши к вам. пророки. Мы пришли ко всему миру. А почему тогда вы их приняли? Кто их принял? Я их не принял. Вы мусульмане, вы. Ваших библейских пророков я ни одного не признаю. Почему Моисей больше всех, чем Мухаммад у вас? Моисей, я не знаю, кто такой. Я знаю... что у нас с написано ним про наших- проблем нет. Леон, он говорит, что он пророков не принимает. У нас с ним Да, проблем да, нет. все, он кафир, все, он вообще уже все. Да, я... Закафирился. Я для вас кафир, ваша религия кафир. Я Послушай, не признаю ни Моисея, когда ни ты Соломона. откинешься, Первый раз слышу такое, короче. Это хорошо. когда ты откинешься, Это тебе все 72 выдуманные пророки негритенка ваши. будут ждать. Выдуманные пророки. Послушай. Вся ваша Тора это выдумка. Ты не боишься, что тебе 72 негритенка будут ждать? Не боюсь, конечно. Давно не боюсь. Да? Они тебя там 72 раза, блин, будут, как Кто они? Мухаммад, да. Кто они? 72 негритенка. Ну, гельмашки и этот, фурии. В раю негров не будет. В раю это уже не то, что вы Откуда думали. ты знаешь? Может, твои пышногрудые эти гури будут с прибором по центру? Да, твоя мать всегда будет со мной. Шюлица, серьезно, Хамел, он садуа. Не, он не Серьезно, не можешь? Серьезно, Камел Муда, а что же хайрёзом шти? Он не мусульманин, он просто прикалывается, я вам говорю серьезно. Он сидит здесь. Какие там. серьезные разговоры с вами? Ты Вы настоящий станете серьезными. мусульманин, вот такое, что ты говорил бы, в жизни бы не сказал бы. А я скажу. Он, Ты
Ты, короче, наверное, или, как всегда, 10-я палата, или ты просто сидишь троллишь тут. Ну, давай рядом с тобой, включи фотографию, поставь. Давай, если мужчина, поставь фотографию вместо телефона. Что? Чья фотография? Твою, что ли? Свою фотографию поставь на луп. Не умею пользоваться. Да, не умеешь ты. Эх ты. Ну что, малохольный, вопросы кончились или будут еще? У меня уже все закончилось. Пархаты. Я Пархаты. уже все это. Да, скинь этого заднеприводного, что ты этот Да. с ним споришь. Он уже, его куфр надо переименовать, какой там этот Вот мне бы настоящего антибиблейский. ученого, да, настоящего такого, знаешь, конкретно. Ну, рыбачьте даже, может, и клюнет вам кто-нибудь. Давайте. Давай. Жена тебе будет давать, это по праздникам. Ну, шоколадку, малохольную. Помогает. Да он уже слетел, Лёв. Да. Вот реально этот какой-то с крышей у него что-то не так. Вот Ибраим, представляешь? Вот такие простые вопросы, да, как все приходит к уничтожению. У меня таких много вопросов простых есть, очень много. Вообще труболет. Абсолютно. Сам ни в чем не верит. Вообще столько вот прожить ничего так и не понять в этом мире. Он неправильным кефером стал. Его надо чуть-чуть поправить. Говорит, библейских этих пророков не верю, говорит. И сатаной назвал этого Аданая и этого Элохима и Яхве. Да, вообще жесть. Понимаешь, его жизнь отправила посрать 2 секунды, а он тут еще выпендривается. Интересно. Много вообще интересных вещей есть. Но самое интересное, что бабуины, вот честно, они не могут объяснить. Вот кто-то может мне объяснить, почему он пророк? Как он стал пророком? Как они поняли, что он пророк? Вот эту сказку кто-то может мне рассказать? Есть там именно истинные вот эти истинные мусульмане? У меня вот все времени не хватает. Я хочу брошюрку создать, где вот эти все хадисы правильные, аяты, короче, чтобы не нужно было нам это искать. И вообще как-то электронную сделать, чтобы можно было скачать с Google диска, короче. Вот смотри, вот эти элементарные вопросы, которые я сейчас задал, да, получается, вдребезг разлетается весь ислам. Вот просто, да? А это самые были простые элементарные вопросы. Просто вдребезг. Получается, они верили идолопоклонников. Получается, они просто отсекли вот этих 3 дочерей. Получается, что просто Мухаммор хотел привязать того же Аллаха, который был идолопоклонником, который верил его отец. Получается, что никто не может объяснить, что он был пророк. И все разлетается в дребезг, все в пух и прах. Так надо, я же говорю, книжечку создать маленькую, там, на 10 там, или 5 страниц, где все это можно вот с самого старта там. А самое страшное, ты понимаешь, что джин зашел в пророка, тут надо понять это, да, вот это все это. Джин зашел в пророка, сказал за пророка, перебил его, как бы попутал бесы, да, попутали бесы пророка, прикиньте, пророка, Мухаммора, блин, мир ему в жопу, блин, там, и кучу всяких вещей, да, и оказывается, бесы его попутали, и он сказал такие вещи. И у меня вопрос спрашивается, как такое может быть пророку, что пророка
бесы его попутали, и джинны зашли в него, и целый там сатана дошло в него, понимаешь? Вот это мне интересно, как такое может быть? Что это за пророк такой, бля? Ладно, мы люди простые, нас могут там что-то попутать, джинны, бесы, это же пророк. Теперь он говорит, это связь с Богом. А где он имел связь с Богом? Что-то я не помню, чтобы он имел связь с Богом. Вот тебе. Тут темка поинтереснее есть. Я, короче, связал кое-что. Сейчас ищу, короче, этот... Был какой-то сподвижник там, который нетрадиционный, короче, у Мухи. И там его спалили с мужеловством, по-моему. И мне кажется, что он вот этих гульманов, короче, придумал там безбородых мальчиков в связи с такими случаями какими-то. Вот я сейчас ищу какую-то параллель, связь, не знаю. Если это как окажется связано как-то, будет вообще кобзец. Он был тоже задопривидный был. Ну, насчет него там неизвестно. Ну, по-моему, я слышал, что я вот не помню, где сейчас источник ищу, что какой-то сподвижник был заднеприводный, короче. Вот сзади джин, то, что сзади ангел Ибраил спал сзади него. Что это ангел должен был спать с Ибраимом сзади него? Это что за приколы? Это приколы, что когда народ зовут, он приходил. Сейчас я вот ищу про заднеприводного этого сподвижника. Так и он же этот рассказывал же, Бхармат, что когда его там... Ну, вся его шайка состояла из всяких отморозков, там, наверное, кого только не было. Сейчас. Ладно, покурю, сейчас я пойду спать тоже. Надо рано вставать. Ибрим, как дела вообще, Ибрим? Да все нормально. Так, рубил на вечер сегодня эфир. Что-то эти телеграммовцы наши не приходят, буксуют. Машой, приветствую всех. Машу. Приветствую. Варшава, добрый вечер. Франк, а вот можешь мне объяснить одну вещь, Франк? Могу попытаться. Ну скажи мне, как пророку могут бесы попутать и джинны зайти в него? Он же пророк. По идее, у него же на страже были несколько ангелов, вроде бы, на страже у него. Тоже странно. Видишь, еще хуже. Он же сам говорил, что у него джин, который у него есть, что Аллах ему помог, и его джин тоже, короче, ислам принял. Он своего джина усмирил с помощью Аллаха. А какого-то другого, более сильного джина, видимо, это вообще проход многие все-таки пропустил, видимо. Вот. Понимаешь, бабуины, оказывается, они, кажется, не понимают, что такое пророк. У пророка не может быть джинны, шмины, бесы, фигесы, вот это все, вот это. Не могут быть у него. Он же пророк. К нему к пророку не могут подойти вот эти все бесы. Нет, он ходил еще отдельно, проповедь читал, дава делал джинам отдельно, заброшенные мечети. Ты чё? Это вообще убивает всю тему. Ты понимаешь? Вот как китайцы скопировали, но не знают, что скопировали. Зачем пророку идти к джинам, к бесам, делать это исповедь? Смотри, ты, Лео, может, не знаешь, там знаешь, как объясняется? Короче, считай, вот две расы, параллельно живущие, грубо говоря,
И у тех, и у других, среди тех и у других есть шайтаны. Короче, утверждается, что среди людей есть шайтан, и среди джиннов есть шайтан. Короче, такая тема. Я так говорю, что в людях есть и то, и то. Поэтому мы на стороне исповеди, как бы мы в стороне, мы можем выбирать, да? То есть, что такое плохое и хорошее? Это внутри человека, это есть асата на иврите, это есть внутри в тебе. Это ты есть асата. Ты сам себя искушаешь. Да? Так построена природа. Но ну, это уже Звездные войны, вот это вот темная сила и светлая сила. Вот это. Ну, конечно, да, вечная тема. Просто тут она еще в развернутом виде, в том плане, что тебе в лицо говорят, есть джинны из огня, параллельно живут, способны на очень многие послушай, что к чему я хочу геройские вещи, короче, на которые ты близко не способен. Вот давай согласимся, что у нас всегда один всегда рядом с тобой. Вот это тоже учитывай. Всегда один рядом с тобой. Так, послушай, еще хуже, послушай. Услышь, что я хочу сказать. У нас с тобой могут эти быть, да? То есть, там, мы должны можем думать так, сами себя искушать. Я понимаю, к чему нету. ты клонишь, но... А у пророка такого не может быть. Туда же вдогонку еще один вопрос. Зачем ему 2 кольчуги в таком случае? Там много таких вопросов, Лео. Это не единственный далеко, не второй, не третий по важности. Еще хуже пришла тема. То есть в пророке не может быть джинны, всякая вот такая, все вот эти бесы. Он чистый, он пророк. То есть он сам подсказал, знаешь, что он сказал, как он понимаем? Он сказал, что он не пророк, он шлемазл. Посланник. Даже посланником не может быть. Он сам о себе говорил, что он посланник. Хреновый он посланник. Ну что, посланнику не может быть прийти джинны и бесы тоже. Лео тут же подстраховался, Муха. Он же сказал, что он печать всех пророков, что он особенный. Один-единственный, который не еврей среди всех этих, кто были до него. Который пришел их, короче, исправить всех и показать им на их недостатки и в конечном итоге. Финальная битва, вот это Мордор против вот этого Рохана, это вот чисто вот эта тема. Как это Звездные войны, говорят, был черный джедай, да. Возвращайся к нам, джедаям. Тем более, если он посланник, а такого понятия нету, что он посланник. Видимо, там что-то он хреновый был посланник, такого не могут к нему прийти джинны, шминны, вот это все, понимаешь? Не могут. Просто бабуины не понимали, что такое пророк. Они не поняли. Лео, послушай. У Бхармата есть на канале, с одним иудеем, с евреем он общался. Тот ему по полочкам разбирал, тот, короче, серьезную работу провел над текстом. Еще по карте, он еще карту использовал, чтобы показывать, ну, несостыковки, в общем, много чего. Может, чуть позже я тебе его вытащу, скину в личку. Глянь, он там очень хорошо объясняет вообще. Мне очень понравилось. И вот это то, что первое время он молился и приказывал всем молиться в сторону Иерусалима, а потом это поменял, эту киблю. И Аллах не спосылает аят, говоря о том, что Муха, я тебе меняю киблю, которой ты будешь доволен. То есть Аллах пытается угодить своему пророку, мол, хорошо, туда тебе не нравится, вот может сюда тебе понравится, вот сюда молись. Я отыщу тебе. Да, тут, короче, у Бхармата более интересный момент был, где он разбирал тему о многоженстве в исламе, короче, почему у Мухи, у Мухомора не было как бы много детей. Если с научной точки зрения, короче, подходить к этому вопросу, когда, например, там, помимо там венерических там этих болезней, если просто даже тупо вот как бы человек там каждый день меняет там партнера, то вот эти бактерии какие-то, ну, микрофлора, да, человека с одного к другому, например, там переходят,
то всякие, короче, деградации, там, типа вагиноза, там, или я уже забыл, короче, там куча, которые ведут и к бесплодию, и к разного рода, короче, проблемам. Даже если с научной точки зрения вообще брать эту тему, это тоже не ликвид. Хотя они утверждают, муслики, что это как бы наоборот, типа, хорошо, типа, баб больше, чем мужчин в мире, что, типа, надо пустоту заполнять. Гляньте, медведя бедного, аж глаза вылетели на орбиту. Да. Я медведь. А он там целых 11 штук там Медведь, добрый каждый вечер. день пердолил. Короче, бабуины, все сами ясно. Вот ничего, ты куда ни глянь, короче, везде какое-то дерьмо, честное слово. Там. Нигде ты не найдешь там истину ни в чем, короче. Все эти моменты такие, короче, они все противоречат всему здравому. По каждому аспекту можно отдельный подкаст делать, вообще приглашать специалистов и разносить это в пух и прах. Ну вот я же говорю, наука говорит, что это вредно очень, как бы. Для женщин. Я же для прихожу детей, еще да. к этим ученым, я же прихожу на эфир к этим ученым еще, да, спрашиваю эти вопросы у этих, они же там не выдерживают что-то, минуты 2-3 орут, визжат, вопят. Даже вот этот араб, который был в Саудовской Аравии, вот это, да, он 3-4 стрима, 5 у него там онлайн. Я зашел, да, он вот, я с ним поговорил. Я еще позвал одного человека, который еще очень хорошо арабский знает. И он очень хорошо на арабском мои слова передал, чтобы бабуины слышали. Я говорю, конечно, сейчас будет, конечно, уходить от темы, так я передал, да. Кстати, да, есть такая запись у этого человека, надо будет ее кинуть. И будет мне выкидывать. Тот такой, нет. И вот эти вопросы я задал ему. Там истерика была очень сильная. А потом этот Фуцан, я по Ибраиму скинул, этот Фуцан, вот это, да, который скинул, я Ибраим в Телеграме, начал на евреев целый эфир гнать, рассказывать, какие мы проклятые. Понимаешь? Но вот эти вопросы он не мог ответить. Так я вам сказал, значит, получается, ваш Мухаммор это не пророк, получается, не тот Аллах, и получается вот это все. Все, потекли все. Там такой был кипиш. Сейчас главный тренд, знаешь какой? Да, говори, Франк. Сейчас главный тренд, знаешь какой? Что они же видят, что этот дават, он продвигается, он идет в массы, и надо что-то придумать, короче, как-то из ситуации выйти. И сейчас самый главный тренд это сказать, что в Израиле есть самый крутой исламский университет, где готовят шпионов и отправляют их на Кавказ лживые даваты делать, короче, людей в заблуждение. Конечно, мы здесь все вот сидим, это. Сам Мухаммор сидит, там Мухаммед. Все равно я у вас один оригинальный Коран все-таки там выпрошу. Да, ну вы вдумайтесь, ребята, вот это же и сейчас полным ходом практикуется там и в Дагестане, и в Чечне, то, что там по 2, по 3, по 4 там жены, например. И они этим как бы заманивают. Там один вообще русский там в России, я забыл, как его зовут, там, который ислам принял, он там еще больше там, короче, по-моему, там, поразводился с некоторыми и довел, короче, число там вот этим обходным путем. По-моему, да, там, я не помню, больше, по-моему, 5 у него там жен было. Это же, как бы... Франк, очень прикол. Бактериоз, или как это назвать, я не знаю, короче. Франк, деградация. Если открою 1000 университетов, да, если это истина, ее нельзя... Такая паспа удобная, что потом за собой ее тянуть, прикинь, в любой вообще колодец, куда можно это закидывать, эту массу. Я уже это слышал, и я ответил на этот вопрос очень красиво. И если даже миллион университетов открыть, и если это истина, ее нельзя как бы поставить под сомнение. Когда ты задаешь самые элементарные вопросы, которые написаны в Коране, ты задаешь им,
и они рушатся, понимаешь? Уничтожаются. Я же ничего не придумываю, как бы, да? Я же Я только эти почему... книжки. Да, я почему эту тему постоянно дергаю, как бы, да, вот с многоженством. Они же что делают? Помимо вот того, что это наука, как бы, да, запрещает делать, так как это как бы вредно очень. Другой момент, то, что они берут вот эти, как бы, нищеброды, как бы, где у них в карманах там блохи там прыгают, женятся там, Аллах даст, говорят, и там 3-4 там, я не знаю, там, ломают судьбы этих девушек, там, разводятся сразу. Как эти там, сейчас уже эта мода там с никяхом, там, втихаря сделал этот никях, шпили-вили, там, я не знаю, еще и ребенка оставил, потом развелся. Еще и там что-то там понюхивает там. Это Когда в особенности... люди работать вообще успевают что-то в жизни делать, чем Да, они не полезным работают, заниматься. живут за счет пособий, там в России в особенности. Я много таких историй слышал. Живут за счет пособий, вот то, что там ребенку там выделяет государство, там какие-то там, я не знаю, там детские деньги. Просто на кайфах. Постоянно якобы на какой-то суете. Приветствую. Это, да, приветствуем. А это актуальная тема, то, что на Кавказе и в России. Вот эти фиктивные банкротства, вот это тоже тема интересная. Можно сказать? Смотри, извините. Вот пророком я не считаю, допустим, вот Мухаммеда, да? Вот лично я. Ну, не считаю. Но не только его, кстати. Остальных тоже я так сомнительно отношусь к остальным там всем этим. Но то, что, смотрите, как человек... Мартин, давай без «но» вот этих, пожалуйста. Не, сейчас... смотри, он сделал, объединил там какую-то массу людей. На то время язычников, там они, беспорядок был, у них какие-то свои детей там убивали, девочками рождались там что-то. Ну, короче, отсталое более общество было. Он как-то попытался христиан, ну, как единобожию это приблизил, объединил, возглавил, как лидер сильный, да, скажем, гениальный, умный. Он смог объединить народ, захватывать какие-то территории, привел какое-то правило. Я считаю, что он очень умный такой лидер. Мартин, вот это я считаю. Но от Бога каким-то посланником я его не считаю. Мартин, Вот если тебе пофигу то, что там с армянами ислам делал, как бы нам не пофигу, понимаешь? Не нужно это заряжать, что он что-то хорошее там сделал. Он абсолютно ничего хорошего не сделал. Лучше бы пускай там своим статуэткам поклонялись бы, никуда с этого Арабистана там не выезжали там и жили бы там у себя там в этих кишлачных пустынных этих. Мартин, девочек сейчас не убивают, Мартин? Сейчас девочек они не убивают? Братан, везде убивают, не только они. Тихо, все не, убивают. Подожди. Все страны убивают друг друга. А мусульмане сейчас, кто для... Мартин, дело же не в этом. Дело не в этом, Женщина, а в том, что он завещание какое оставил. И сказал, что его жизнь это пример для подражания до судного дня. И завещание оставил какое. Все, этого достаточно. Вот по этим двум пунктам пройтись достаточно, даже в описании там, брат, Бога, мое мнение, описании веры, даже туда углубляться. Да, ты прав. Всем спокойной ночи. Ты прав, мое мнение. Не завтра наставать. Спокойной ночи. Мое мнение, смотри, я не говорю, что он... Мартин, подожди, Мартин, я тебе напомню, я же живу на Ближнем Востоке. Женщина в исламском мире это никто. Запомни. Хорошо. Ты здесь как... Не, ты сказки здесь не сказал, она никто. Даже когда отец отдает свою дочку на свадьбе, ты можешь прийти на свадьбу, увидеть, они сидят хуй знает где, извиняюсь за мой французский, да, они ее даже приходят как бы так отдать и уходят. Все. Я они знаю. Там... Ты не рассказывай мне сказки, что вот они там, это девочка в исламском мире, никто. Женщина, никто. Ты понял? Никто. Хорошо, ты попрощался. Все. Смотри, что я хочу сказать. Фрэнк, ты умный человек, я чувствую, брат. Смотри, я не говорю, что он хороший или плохой, там, знаешь. Я говорю, просто был такой человек, да, но
как сказать, я не говорю, что он правильно делал или там. Ну, был такой человек, и был. Но я хочу сказать, смысл вот каждый день его порицать, там сидеть вот тут, как бы, как обиду иметь, как обиженный. Нет, ты должен его Вот принять это как пророка. Нет, мне не надо никого. Если я посчитаю кого-то пророком, Не может, там, надо. Мартин, иди Потому вот что этот, мы вот хотим, в армянском чтобы чате попробуй так сказать, извини, Ибраим, вот в армянском чате попробуй зайти там, сказать вот то, что ты давай говоришь, зайдем что- с тобой сейчас. Мы любой не чат. хотим, Мартин, мы не хотим, чтобы ты в аду горел. в ад. Да, брат, я реалист. Давай, Хубал, зайдем в любой армянский чат, любой, и увидишь меня, как уважают. По 400 человек, где сидят армяне. Да, И как если ты много будешь слова. говорить, подожди, если ты скажешь, что Мухаммед неплохой перец, как бы, что он там, его Я ислам не говорю, сделал он неплохой. с Я армянами, говорю, он- с армянами то, что ислам сделал, это все неплохо. Они были сильные, как ты тогда говорил, значит, они могли это сделать и сделали. Это ж твои слова От того, были. что я его буду осуждать, что мне будет от этого? Польза какая будет, допустим, скажи мне, дорогой. Ну ты его защищаешь, ты его Не, я не просто защищаю не его. обсуждаешь, ты Я его не защищаешь. Нет, я нейтрально отношусь. Я его не считаю там каким-то святым пророком. Ну, это мое мнение. Так же, как остальных, допустим. Я не верующий, не такой человек, как бы. Просто то, что он как лидер смог объединить, я бы тоже хотел быть, как бы не я, а вообще я уважаю человека, если он смог Мы объединить, не собрать. обиду, мы не обиду какую-то выражаем, мы просто Это так как бы выглядит. обсуждаем вещи, о которых многие не знают. Я же сидел как бы, вот, например, у Олея там и у Хармата там, не знаю, когда много людей сидит, многие не знают этих вещей, которые есть там в их книге. Многие не знают, что такое Вам вообще обидно, Субхан что Аллах они не означает. знают. Они не знают, вам Не, обидно, вы хотите им не. поставить на правильный путь. Как? Не, просто мы как бы Назад тему перейти. обсуждаем, что это не знают. Мы же как бы люди разговариваем на разные темы. Эта тема интересная. А зачем тебе, знают они или Если нет? тебе не интересно, ты можешь как бы об этом пройти мимо, как бы не обсуждать это там, не заходить Да, я там стенкой, не попытаюсь ему становиться. в двух словах ему попытаюсь объяснить. Вот прикинь, во всеуслышание они записали, что они зайдут к тебе домой. По-любому, пока они к тебе домой не зайдут, этот мир не закончится, прикинь. Они пообещали, и вот завещание оставили просто. И обещали с твоей семьей сделать то, что ты себе даже в страшных снах представить даже никогда даже не увидишь. Фрэнк, он это все знает и специально с непонятной целью. Прикидывается. Он с Не, ну непонятной хорошо, целью да. что-то делает. Он Нет, всегда так нет. делает. Смотри. Он да, 2 месяца ну, назад по-другому разговаривал, сейчас по-другому говорит. знаешь, ты, Хубал, смотри, ты как выглядишь, знаешь как, брат, честно. Вот вы именно, смотри, как выглядите, мое мнение, ну, со стороны. Что вот, допустим, запрещали, вот жил ты у себя, допустим, в республике среди своего народа, тебя всегда вот за религию могли обидеть. И у тебя это, ну, ты не мог выразить, что ты не признаешь его там Бог, пророком или Аллаха, не веришь. За это тебя порицали, могли вред нанести какой-то. У тебя как страх такой в тебе он остался. Ну, И сейчас у тебя ты- есть воля в интернете этим заниматься. Ты, Это так выглядит. Мартин, не нужно, пожалуйста, балаболить со своими предположениями. Такого не было. Я с ислама недавно только соскочил. Я уже давно в республике своей не живу. Поэтому получается, что ты врешь и не прав, как бы. Не нужно такие предположения строить. Не А знаю, ты ну, 2 так месяца выглядит. назад абсолютно другую песенку пел, как бы. Что я говорил, допустим? Ну, пел? ты другие вещи говорил, ты защитником Ну, что этого нам? Мухаммеда не был тогда. Да Ты я не активно- защитник, мне просто Ты не нравится, активно когда... поддакивал во всех чатах на эту тему сам. А сейчас Брат, что-то если ты по-другому будешь сейчас говоришь. сидеть про другую личность, то же самое говорить, про любую другую личность. Мне не нравится вот эта сама позиция, как обиженников вот такого плана, как сидят и кого-то порицают, они такие, они сяки. Вот это, любой, ты возьми Иисуса, начни сейчас. Обиженка ты, Мартин. Он реально, да, такой или прикидывается, я так и не понял. Это вообще непонятный какой-то двухсторонний скотч, честное слово. Ну, он вот в соседнем чате только что сейчас на Иисуса сидел, гнал. Да он этот постоянно, на него уже многие жалуются, он с одного чата в другой переходит, что-то делает, там говорит за кого-то там в одном месте, в другом месте за другого говорит.
Мартин Там уже... до Иисуса Христа еще был мусульманин. То есть Мухаммед у него лидер, а на Иисуса он гонит, да? Так получается. Он там сидел, говорил, ну, я не верю в то, что этот пророк. Иисус тоже не пророк, что-то какую-то чушь втирал там. Ну, я под конец только зашел, потом вышел сразу. Там сидели Закария, этот Абу Беляль там, еще что-то. Про объединение, говорит, 21 век. Любой придурок сейчас может за собой объединить такую толпу, таких же, как и он, и брать это как основу за то, чтобы уважать человека, придавать ему какую-то, я не знаю, там, божественную или там лидерскую какую-то заслугу ему за это дописать. Нет, Аргумент если, на вот этой чепухе. если убрать какую-то религиозную составляющую, то он, да, он, конечно, красавчик, то, что он арабов объединил, дал начало Арабской империи, но, здесь очень большое но. Это все почему-то причисляется именно к божественному. Вот в этом как бы минус. Не, он Ну, говорит, тоже не типа, надо, нельзя говорить, что он. Хадиджа, ее брат и так далее, и понеслось, и его собственное эго, и то, что родителей он своих не видел, не знал, ни матери, ни отца, и отправил их в ад тоже. Он сломанный человек был изначально, кто может из него получиться? Дедушке он говорит, перепал. что Дедушка через 5 лет умер, к дяде перепадает он. И так дальше идет по рукам, пока Хадиджа его не прибирает и не говорит, ты особенный. Идем сейчас, вот мой брат подтвердит тебе и поможет тебе проповедь сделать такую, чтобы люди тебе поверили. Варака же переписывал из Евангелия то, что было угодно Аллаху в Коран. И когда Варака вскоре умер, откровения от Аллаха прекратились временно. Маша Аллах. И муху увидели, как он неоднократно забирается на склон какой-то. И кто его там уговаривал, не прыгать, не помню. Смотри, Фрэнк, он говорит, это типа не важно там, а вот в Афганистане, в Ираке, на Ближнем Востоке, я там смотрел, даже, по-моему, Саудовская Аравия, да, Саудовская Аравия, или это объединенная, Неджда, где находится вот это консервативное место, по-моему, в Саудии, да? Короче, Саудия, по-моему, на 3-м месте по таким бракам. Только это все, конечно, скрытно делается, так как там более либеральный принц пришел. Но в Афганистане, там, в Ираке, там и в других местах полным ходом практикуется ПДФ, полным ходом. Вот это грязная вещь. Она рано или поздно, если вот есть такой термин прецедент, когда вот что-то случается, это обязательно повторится. И оно повторяется. Например, женитьба на двоюродных, это там в Турции, там в Азербайджане, там это, ну, я извиняюсь, если кого-то это задевает. Сейчас не знаю, как там в Азербайджане, но, насколько я знаю, это активно как бы было. Это же откуда-то исходит, из какого-то дерьма это же вышло, эта мода там, или что это такое вообще? Оно-то было везде. Из недавнего, вот здесь же, в ТикТоке попалось, что в Дагестане женщина подает на бывшего мужа, ну, в органы, короче, подает, что он с дочкой их 5-летней, ну ты понял, короче. Я видел, ее в она комментариях, там, я видел, да. ее ухтишки в комментариях заклевали вообще. Вот Я на эту видел, тему. видел. Там даже Виктория Боня там что-то лайки, там комментарии ставила, там, по-моему, что-то там. Я видел там, у нее 3 видоса, по-моему, на эту тему. Эта тема, по-моему, очень, ну, тренд поймала. Так, а еще другой момент я хотел перейти. Он говорит, это типа неинтересно. Сам заходит, тут что-то свои 5 копеек вставляет. Если это неинтересно, вон этот, по-моему, Эхо, ты тоже был тогда, у Каляки-то, я в шоке, короче, был.
вчера, короче, знаете, сколько ему Видел, да, наград? тоже это Йоу, вообще. ему Оскар надо было 360 тысяч, короче, ему этот скинули в наградах. 360к, короче. И он даже одну награду промахнулся этому Кикасу, короче, 45 тысяч кинул, хотя это, ну, он хотел, короче, Каляки, насколько я понял, скинуть. 400 тысяч, в общем, наград кинули по этой теме, как бы. Если это не важно, это тренд. Всем это интересно, мы это обсуждаем. Мне это очень интересно обсуждать. Сегодня вон тетю вывел, ей скинул там по всем важным моментам как бы видосы. Она, насколько я понял, вышла там из этого дерьма. Да взрослых, в принципе, нет смысла выводить. Это ну, как бы молодежи надо больше информации давать. Взрослые это уже не выйдут. Ну, то есть, ну, большинство точно. не так. Очень много взрослых как раз таки, которые, ну вот, хотя бы ближе к завершению своей жизни начинают о чем-то серьезно задумываться, вдумчиво, что-то вот. И там тоже есть свой процент, так не говорю. Ну, я Везде говорю, ну, есть свой есть, процент. конечно, большинство, имею в виду, точно не будут выходить, потому что на закате лет выходить из религии, в которую ты верил всю жизнь, и тем более суфисты точно не выйдут. Брат, я тебе так скажу, как бы кому как, кто-то вообще не верит там в какую-то там вторую жизнь там или что-то в этом роде, да. Я, например, склоняюсь, ну, я да, но откуда мы знаем? Может, после смерти, если ты будешь верить в этого как бы арабского бога, может, ты в эту Кабу попадешь там после смерти, будешь в это верить и в Кабу перенесешься Это там. знаешь, что напоминает Хубал? Ты сверхъестественное смотрел ты хоть чуть-чуть? Ну да, смотрел. Я поэтому Там, короче, говорю, всякое же может быть. Мы же не знаем, как бы. Вот. Там была одна из серий, короче, где смысл, короче, в том, что у каждого человека свой рай. И они попали к одному из типов, типа в гости к нему в рай, и это оказался бар какой-то. Ну, в том, котором он всю жизнь проработал, он любил это место, там его друзья всегда собирались. И они там хорошо время проводили, всей семьей, еще с друзьями. И для него это был райский уголок. И вот для него конкретно рай это был вот это вот бар. И вот так для каждого, кто куда метил, кто куда целился. Да, вот я про это и говорю, я об этом и говорю тебе. Вот и будет и потом мучать я не знаю, там жарить, какие там он мучения обещает. Или что он там будет делать там, этими гульманами будет там мучить парней там. Все бы ничего, вот эти 70 тысяч мальчиков смущают. И то, что, будучи в раю, можно в ад заглядывать и еще прикалываться над ними. Это вообще что такое еще? Новый уровень такой. Да, Гурий же тоже вроде гермафродит или кто они там. Там же не описывается, что у них нету. Может, у них тоже есть этот прибор. Братан, у них один головной убор круче, чем весь этот мир и все, что в нем. Помнишь? Да. Поэтому я считаю, это важно, как бы, да, это даже на старость, если это возможно, пускай знают и сами осознанно, как бы, либо двигаются дальше, либо, как бы, какой-то вывод сделают и оставят. Вот. Я и даже этот ник Хармата отправил, короче, тиктоковский. Она мне там, у него какие-то проблемы были там с переходом. Я ей ссылки отправил. А последний эфир смотрели вы? Я смотрел до 4 часов там или до 5, не помню, там вчера. Ночью там. Отключился на моменте, когда они уже там в противостояние с LA встали уже почти рог к рогу вообще там. Ну, Лэй там накидался.
Лэй накидался там, и что-то его занесло. Ну и сбили Стелла, короче, залезла и сбила там волну правильную. Не-не, Тема она пошла. тоже по сценарию залетела чуть-чуть, обстановку так накалить. Молодец. А так с Калякой там интересно развивалась там история. Хармат угорал вообще, мы там. İbrahim. İbrahim, büyüzdeki lan. Да, увидел, нашел. İbrahim, deyla, sen han dedis tuluş doluş. Aş nokçala yüz, aş hillik şeyga duboş, haber düş, nah bu etçuah. Например, حلاوة يزدوج تجا حميت الميكروفون داين سؤال قصير صديق صخبر ديش لاشان وبورش نادو ويستخدم الأحسن دوشتل ديستولش در ودري إبراهيم هو شو حيجن عجناه بو تدم بناء الصول например هتصاحبه ناخ إلك صول يلا ناهني وبال يحتي يتناقش например صول كش بوصل دين دوش بوصل دين لوش إلك قص إلك حيزوش حمي داس سبقة دال داس حمي دوش حدث حد جرجنا هم الهردات الخأسون بوصل دين حلينا صباح كير شروق إبراهيم وي просто знахана ويليا إبراهيم شنو دين ديلو ليل دوتش دو أحناه تصل إيمن بوصل دين ليل دوتش دات أحوي خاطر درسه الدعاء والله تخيك الدين سليل ديتته نو هو شو عبيز بوجنكش بو كيس نه بو يار إيوانش بو شو هر خويش هش رازنا نه بو شو اتر ديننا ريزوها ات غاسكشنا ريزوها إيمن نوختشن إبراهيم ريزوها تحط например دين وسرسكي أشغورشن هو إثير عادات اسم إلشين عدو حلا بل وقوس سبيسالنا دات سونخا إبراهيم سو دهون دو أقل سو دات كيتو دو برمتي واحد سو ويشون سو специально сбить тюрьму со дат у меня есть своя правда он знает прекрасно какая غيلق دو غير تو ح إبراهيم يتدو غير خاطر لا شو سون حط هون غيلق يوخ شو هو شو عن نخشلا دو شو إبراهيم حلا يل ات يوخو غيلق دو هين على تغيي ترحون إبراهيم أر قوسي ترى عسون خاطر أشوار سو إبراهيم غيلق بيعتول غيلق دوش حاسة تيرت سو إبراهيم إيش تقول ده Да, возможно, что ديل ده والله غيلق ديل هو ما بيخاي تقول حاس سحوت خبر ديوش وشبورش خبر ديوش حلاوة سبيسالنا سبيلي بيتين أسأله عن أحبول إبراهيم نه بس نخشي نخشي شو نه مبيع جرجنا شين لوش كيبر ديلوش مديت على الدين على شوار سودات خبر دي سبيسالنا دعوة قرت سودات تار شين لوش كيبر تغنى سوبود سلو ودبا إبراهيم جوك شين هم تقول غاسك شين هم تقول كيس دين هم تقول نيش تعوز ده لدو خارج إبراهيم دخل لدو خاص ده من بوصل دين ده حلوة أقطعهم ده مكشلات إبراهيم давай короче лучше та дин обсуж дать деш та хай политик хунцуют или та ихм хунцудо Ибраим хун хувигадю тахбол нах юбел согол та хум олш деels du bu on tam hum alaher dat atan da hod xolina aldas no سير دقش آخر مده إبراهيم ديولا تا گرگرتك عد أحار سوال دين هونا تدوش دين ليت سلوش إيمن لبوي دين ليلو مكشلو إبراهيم طبعا سو إتا إيست قول عار سو بوديست قول عار مجيو تدرقع إبراهيم داتر تا ديل دوال سوال إيش تقولي هرد إني أقباتها أربيقنك خط دلو شوال ديل دو عم دوقان يرسو الله ريز غلان ديل ريز غلان ما خوخي هود مصو ريز غليلان إبراهيم جوفلون خاطرن Динан луш вот сокучаю, Динан ли интерес, вот хочу меж площадку просто чтите. Хочу вел дискутировать, да еще шуху. Хочу ресел, хочу черцинц. Джук тишн сел антрак, тина. جوك تشدينه وتراكتم جنيرون إبراهيم هنا جينا فيديو تعطول إنه سنستي ده بيحكي نخ إيش وبشي وين صلوا الله سو إبراهيم وين حقوش بابا ما بلي واحد تتسان حطها لبيلشي حمص الخيلشي جوكش لا ولو إيش مقنع اسم أول اسم سو هو اللي شور جوكش تغن ديل ده بيش ما ويسو هنستيجا например هم دو تون ديلا تيرس تون ديت يشول شو обсуждать дальше ну чао
هم защищают дуэл, да, сидят. Он дел хочу, оли жукти вистел, хо цакистерна, والله хочу, хо вистел еще, шо хочу. ده رئيس هلون داق سقيتون إبراهيم داق أسأل شنو غير قياح وزن قلنا داق قيت حوخ الخروق أسأل شنو ده تانا أقل جديد درس حوق وعده حوق شو نوخشي ده والله بالله تلا ورا أحسوي تانا ده يلا والله إديا والله يخدع صون والله يتسأل حينما أحون صور حموخ ولا لبا نوخشي صور جيم قوينا صور حلا هذا لبا وقت يدوحون حموخ ولا أخو ليلوش دلاح وين أخوش مداي إبراهيم دات وين صاحب شو كلمة خلي أسمع حموخ أخو ليلي شتغنا نيس تقولي إبراهيم أقل ما ديز тут мы будем обсуждать политику, а не религию, альязу мы езя, ал диез. Ну почему? Почему религиозная тема, она как раз таки из-за нее, то есть религия, истинная религия Ахлю Сунна валь Джамаа, она как раз таки претендует на политику. Вот в этом и вся и проблема. Если бы религиозные там люди у себя в мечети, как вот церковь отделена от государства, где-то там молились бы, вот этих проблем не было. Все, Проблема как раз таки все, قيتهم سدا نكشف ده إبراهيم حين كورنو على بقى حين أبو تشاد لب هو каждый же за себя отвечает أصلاً ده حين ده رئيس خاص يقولوا هرناس ونجابتلرنا связь آخر هو شو آخر دقة связь على دوش. Давай. Не, мы будем обсуждать PDF Мухомора со всеми вытекающими, с 3 камнями, которыми он подтирался, с его рабынями. Видишь, если там все вот это предписано, я вот поначалу я пытался, да, это как-то, да, ну не может быть. Потом, чем ты больше туда углубляешься, получается, что вообще лучше бы ты не углублялся, потому что там вообще все прелести тебе полностью перед тобой встают, да, раскрываются. Поэтому не обходить это, не обсуждать. А зачем брать людям, если там это предписано? Давайте здесь и сейчас сразу. Не надо нам, когда мы там уже не будем, скажем так, иметь возможности критиковать это, когда уже не будет возможности, то есть все будут как рабы послушные, тогда нам это уже будете вы там преподносить, да? Так не пойдет оно. Нам вот здесь, сейчас, нам нужно знать все, не проблема абсолютно там. Что бы там ни было, давайте, какая бы она горькая ни была, давайте правду выскажем сейчас и все, и дадим оценку ей. Да, это неприятно, по чувствам проезжает, там люди там десятилетиями верят в это дело, да, там кто-то жертвовал, кто-то еще что-то, ну, окей, это все принимается, то есть учитывается. Но опять-таки же вот так вот отбрасывать это все, самообманом заниматься. Ну, кто хочет, пускай там голову в песок засунет и там находится. Но люди должны знать, люди, которые хотят знать правду, которых обманывают, им нужно показать, ну и кто хочет, тот будет дальше там самообманом, чем угодно заниматься. А вот кто не хочет, он должен иметь возможность выбрать позицию такую, да, где четко будет либо осуждать, либо это отвергать и так далее. Либо пускай превратятся в таких мусульман, которые будут как христиане, ничего никому не навязывать, осуждать нехорошие вещи, которые есть в их религии,
сказать, что это не настоящее, это хрень какая-то. Тут И некоторые заскакивают там, типа, да я все знаю, там, хоть 9 лет, хоть там 1 день, главное, нам предписано. Нам это, короче, подходит туда-сюда. Да пошел ты, если тебе подходит, пошел вон отсюда. Тебе вообще никто, вообще такие, как ты, пускай там находитесь где-то, да, в дебрях своих. Нам нужно нормальным, искренним людям, которые с правильным органом вот это все воспринимают, и им нужно разъяснить. Видишь, вот здесь вот так вот это вот будет у тебя как раз конечная остановка вот такая в дальнейшем. Да? Вот сейчас здесь нужно все разъяснить, и потом каким-то образом, кто хочет, там пусть 70% оттуда что-то принимает, кто хочет, там 5,5%, кто хочет, вообще ничего не принимает. То есть Ибрагим, нужно разъяснить людям. я не Мартин, это понимал. я тебе. Я не понимал, честно сказать, почему вот так происходит. Ну, теперь понял, что-то осознал. Вот сейчас, когда с Кубаном до этого говорил, теперь уже я понял. Правильно, с вашей точки зрения, это правильно. Знаешь, как, смотри, брат, вот если бы я, например, бы тоже был бы вот из народа, да, допустим, мусульманского, да, я бы видел там какие-то противоречия, я бы хотел бы выйти из ислама. Не хочу, я вообще не верующий особо человек. И мне бы заставляли бы, я бы не мог сказать что-то плохое, и меня бы заставляли верить в какую-то, допустим, ересь, да, как я считаю. Я бы так же, как вы бы сидел бы, хотя бы тут пытался их из этого снять, из этого, вывести как-то их, наверное, да. Вполне реально, что я бы так же бы мог действовать. Просто я то, что не вырос именно в исламской народе, да, скажем, кавказском. Из-за этого Еврей. У меня как я среди христиан. Мартин, ты вот просто не понимаешь, знаешь, христианство это не то же самое, что ислам. Конечно. Это вот вы совершенно в другой среде растете, у вас совершенно все это по-другому работает. Да, поэтому я и не понимал, почему сидеть как будто бы обида какая-то или что-то. У вас до пояса там бороду не отращивают, всякие ячейки не присоединяются там и не бабахают там в разных местах там. Блин, как же я его ненавижу, блин. Кого, меня? Просто не могу терпеть это. Да, тебя. Машу, Фармут. Я не мусульманин, Фармут. Хуже кафир. Да мне пофиг Такие, вообще. под такие мусульмане. Что? А чем я не нравлюсь? Вот давай просто скажи, чтобы я знал. Потому что ты не сидишь на своей бутылке там со своими понятиями, лезешь каждый день в эти эфиры, что-то там хочешь сказать, блин. Засунь дупло свое мнение и сиди, где ты там сидишь. Кому интересно твое ЛГБТшное, гребаное, пидорастическое мнение? Я не могу понять. А почему ЛГБТ? Чего ты решил, что это свое, это гребаное мнение должен именно в этих группах впихать каждый день? Я не знаю, на НТВ канал иди и там толкай свою речь. Чего ты сюда лезешь? Слушай, я сюда попал, тут евреи когда сидели, я с ними общаюсь всегда. И я вот... Ты за долбежку маленьких детей или против? Я против вообще. Если ты против, тогда, блин, не перди здесь про ислам, про там, надо так говорится. Все, жестко ты стоишь против ислама. Если ты против долбежки маленьких детей. Я не мусульманин, не считаю. Ты против ислама? Я не мусульманский, я христианин. Ты против ислама? Мне параллельно, я не за и не против. Есть в смысле параллельно? Тебе параллельно, что, блин, долбят маленьких детей старики? В смысле параллельно? Не, против этого я, конечно, любой, кто таким занимается. Так ислам это и есть долбежка маленьких детей. Тогда ты есть против такое, долбежки я маленьких против детей? Я против.
если такое. Ну все тогда, не говори здесь про И ислам, любой, там, кто бла-бла-бла. добит детей, я против. Любой, кто бы не был. Все, ислам это есть, пророк ислама это долбежник маленьких детей, все четко. Ты противник ислама, наш брат, все. Хорошо. Просто я никогда не поддерживал этот момент его, да. Просто я считаю, что он Еще бы ты поддерживал. империю создал, да, как-то какой-то. Если ты не против, значит ты поддерживаешь. Надо стоять против. Жестко пожертвовать всем и стоять против. Потому что они стоят за долбежку детей, жертвуя своей семьей, своей жизнью, жизнью своей семьи, своих детей. Чтобы в этом мире большие старики могли трахать маленьких детей. Они готовы жизнь отдать. Либо мы точно так же станем против того, чтобы маленьких детей трахали и готовы, будучи жизни свои, пожертвовать. Либо ни хрена у нас не получится. Хорошо сказала. Я добавлю, у меня, например, Мартин, почему я эту тему не люблю, я все-таки расскажу. У меня есть двоюродная, точнее была, я сейчас не знаю, где она, двоюродная сестра, которую выдали замуж за такого бородатого чмошника, который потом уехал, когда еще вот эта тема в Сирии там была, вот это на «и» не буду произносить полностью, через Турцию, короче, она что-то потерялась, связь оборвалась, ее отец посидел, там, ну, много чего, короче, не хочу как бы вдаваться в подробности, ну, печально это все, как бы, да, скажем так. Вот я сестру уже сколько там, 7 лет где-то не слышал, не знаю, что она. Может, она по рукам там ходит, там, среди этих бородатых. У нее там дети были. Что она там, чем, ну... Она вместе с ним, в смысле, поехала туда? Да, вот так вот. Я еще тогда молодым, это даже больше, 10 лет, может, уже даже прошло. Я тогда молодым был еще. Ну, как бы я считаю, как бы на тот момент, что я был молодой. Там, ну, в голове имею в виду. Вот. Такая вот у меня история. У меня есть право, как бы, не любить это дерьмо. Я не хочу, чтобы такое у кого-то повторялось. Зачем это нужно? Куда-то там ехать, блядь, камнями там что-то задницу подтирать, по рукам ходить или что там делают эти ваххабиты. Да. Я раньше, честно говоря, не догонял, если честно, до конца. Почему-то я не глупый вроде, но до конца не догонял эти моменты. Сейчас я понял. У бородатых это ж так работает, что вот если он умер там, да, на своем этом, на джихаде, то его жену быстренько там занимает место какой-то другой бородатый. И потом другой, потом другой. И в итоге там 10 детей каких-то, которые по мусоркам там лазят, там, я не знаю, в каких-то палатках живут там. Или что-то, что-то такое. Знаешь, если бы у меня народ тоже был вот в такой же положении, да, в исламский народ был, мусульманский, вот, ну, мой, да, я бы в этом обществе вырос и видел вот эти моменты, я бы не удивился, я бы, как вы бы сейчас вот так вот бы делал. Но просто я не сталкивался, потому что лично... Не, у меня есть знакомые тут, допустим, ну, мусульмане, но всегда как бы так, привет, пока, как бы где-то помогли, где-то что-то такое. Близко вот с такими моментами, прям внутрь до конца. Чтобы где-то там заставляли меня, ты не можешь выйти, там, ты мусульманин. Но я не мусульманин, и в этом обществе меня нету. А если бы меня не склоняли, там, то все, я бы тоже где-то, ну, так же... Ну, вот ты такие истории у христиан слышишь? Вот то, что я тебе рассказал. Вот такие истории есть у христиан? Нету такого. Даже у таких злостных нету. Ну, вообще... Так я говорю, что я это и не до конца не понимаю. Но как, ну, в этом плане, да, но, знаешь, другой, если взять чисто убрать вот этот религиозный момент, допустим, я там сейчас был. Да это невозможно убрать, ты не понимаешь. Нет, это чтобы за тобой убрать. пошли люди,
надо им сказать, что я посланник от Бога, да, что последовало. Чего ты это взял? Что за чушь ты несешь? Чего ты взял, что чтобы люди за тобой пошли, надо говорить, что на ты то посланник время, от брат, Бога. смотри, на то время у нас даже армянские цари были, которые говорили, что они там потомки Давида, например, Багратиони, вот это династия. Если ты сейчас так скажешь, Они тебя не в руку от- заберут. Они не от Бога говорили, Сейчас, да, сейчас, они конечно, говорили но он то, же что не они сейчас потомки Давида, царя. что Они имеет говорили, эту что- кровь великого говорили, что царя, от Бога. а этот говорил, что он посланник Бога, чтобы какие-то правила им дать и возглавить, чтобы они доверяли, и изменить общество, как он считал, своими взглядами, что вот так вот будет лучше. И что? И что дальше? Изменил? Ну, Хорошо изменил? Ну, это уже, не знаю, каждый, я не Ну, считаю, а что ты тогда здесь сидишь, оправдываешь? Я я тоже не понимаю, что оправдываю, для да. арабов нормально сделал в том плане, что они хотя бы свою генетику разнообразили. Полмира захватили они. Но может, это что-то каким есть. боком вообще в положительном ключе рассматривать, я вообще не понимаю. Ну да, я согласен с тобой. Арабам, конечно, Положительно. сделал нормально, да. Они генетику свою разнообразили, потому что они постоянно там... это их традиция была на двоюродных жениться, потому что с другим племенем, с которым они враждовали, они не могли типа отдавать своих дочерей там или сыновей. Это у них традиция такая была у арабских племен. А эта традиция в итоге стала религией, прикинь? В этой ситуации нету такого, что тут серые. Тут есть либо черные, либо белые, как бы. Либо ты там, либо ты не там, короче. Да, понятно. Но Серого я не нету там и тут. не там, я параллельно. Ну, вообще я это не признаю, я к этому не имею отношения. Я не народ мой, не я, не... Просто я чисто так вот пообщаться, ну так. Ну, у вас другая, да, у вас своя позиция, да. Вы боретесь с этим, короче. Единственная еще религия, где вот, за выход из ислама смертная казнь, а за привлечение кого-то нового это лучшая награда. Это буквально вот пропатченная религия на новых адептов. Ты просто, Мартин, не говори вот людям то, что вы здесь сидите, обиженки, типа, на обиде сидите. Чё ты Не-не, вот я это не вот- так понял, брат. Если я ты вот потом эту херню подумал. не будешь говорить, на тебя никто нападать не будет. А то ты Я сидишь, сначала вот эту по-другому посмотрел, чушь со своей какую-то, вот позиции. эту про обиду, что-то обиженки, вот это втираешь людям. Конечно, на тебя Не, будут я этот нападать. момент недопонимал, но потом вот я вот в это общение Ну, понял. да, завтра придешь на другой эфир, будешь то же самое, что ты сейчас говорил. Ну, это Я клоун. сейчас осознал этот клоун момент, что это тут другой момент, тут глубже. Мой народ, если бы тоже в чем-либо, как я считаю, заблуждается, допустим, я не верю в это, я бы также бы пытался их переубедить, что это неправильно. Это нормальная человека реакция. Если видя вот то, что сейчас Хубал говорил, что происходит, это то, я бы также бы сидел. Просто мой народ не в этом, и я не в этом, чтобы вот понимать и действовать так же. Я абсолютно в другой этой, да, скажем так, стихии живу. У нас это, например, мало. У меня вот то, что я тебе рассказал, там историю, да, это у нас это не так много, например, насколько я слышал, у чеченцев это еще там много вот таких как бы тем, которые, пропадают там. У них еще больше как бы, у них больше причин, имею в виду даже. Просто там ты так как легкомысленно как-то вот это все, знаешь, на своей волне как-то там обдумываешь ты хотя сам ты никогда не был ни мусульманином, как бы не вырос в этой среде и вообще ничего не допираешь, можно сказать, ты просто со стороны поверхностно как-то это все Я со своей пропускаешь. позиции смотрю, вот если бы я этим занимался сейчас, будучи в нынешнем положении, для меня это какая-то обида. Если бы меня, например, там избили бы где-нибудь, и что-то плохое сделали бы, допустим, мусульмане, я бы мог Мартин, тоже... ты лукавишь, ты, можно сказать, тоже из этой среды, потому что твой народ, химшилы в Турции живут, Я не химшил, братан. насильно переведены в в религию. Да, они конкретно, я тебе отвечаю, да, они там намаз 5 раз, да. Ты не Я можешь согласен. говорить, что это тебя никак не касается. Нет, это касается косвенно мой народ, да, но лично мое Какой общество... косвенно, в смысле? Я из косвенно Армении родом, касается? брат, я не химшилы, они там в Турции замкнуто живут в какой-то плоскости, у них своя там деревня или город там, и все, они в Армению даже не ездят. Редко там кто-то, может, туристам там приедет. Один Так они и на армянском некоторые не разговаривают даже.
Ну, у них вообще, у этих амшенцев вообще, не только у христиан тоже, у них свой диалект. Не амшенцев, а химшилов, я говорю. Ну, химшилы это Амшенцы мусульмане, христиане. амшенцы это христиане, но диалект у них один, очень сложный. Такой свой, самый сложный из армянских диалектов, непонятный. Тут клон зашел этого Бхармата, короче, там, и написал «Аллах велик». Конечно, велик. А ты, кстати, Марата Вердиева знаешь, Мартин? Это вроде как типа армянин мусульманином стал, не? Был какой-то, Да, мне да. отправляли видео, да, какой-то. А тот, что Ты в передаче говоришь, не формат, касается, Мартин. формат А ты включал. говоришь, не касается. Вон активно ваши армяне, я многих слышал, армяне переходят в ислам. Да они и в Ты России говоришь, не живут, брат. касается. Они... Смотри, знаешь, как вот эти люди, я не знаю почему, армяне, что в России живут, нас всегда с кавказцами путают в России, да? И они сами начинают верить, что они мусульмане, что они кавказцы, там, дагестанцы, чеченцы или кто-то еще. И реально они вот переходят некоторые в ислам, и же они сами в это верят. Их всегда этими считают, они тоже... Что ты только не придумаешь, Мартин. Ну а как это объяснить? А из Армении, живущий в Армении, такой не Вы будет еще делать. не Они- кавказцы, да, походу? Но мы, ну, если наша территория в Армяне, Турции, да, видишь, даже у армян нет единого мнения насчет кавказца или не кавказца. вот, ну вообще, смотри, Сирия это Кавказ или Турция? Нет, правильно? Не считается Кавказом. Кавказ это Кавказский хребет, вот это Кавказ. Турция, не Кавказские- Кавказ, но Армения относится к Кавказу. Нынешняя Армения, Мартин, да, вы же она давно относится. живете Но уже это, на это У вас Кавказе. основную территорию. культура, у вас культура тоже оттуда, ну, как бы Ну, общая. близка, Кавказ, да, со ты есть. своими, У нас с вами со ДНК своими общая с примочками. чеченцами. Я даже не об этом. Со Это всеми. уже научное. Я вообще культурно. Да, но мы, брат, смотри, вот эта Армения, которая сейчас, это 10% наших территорий. Остальное турки отжали. И остальная часть Сирии, у азербайджанцев, у грузинов несколько наших провинций, у турков большинство земель, самое У большое. грузин, если ты про Джавахети говоришь, то в Джавахете живут в основном сейчас Да, выходцы армяне живут, с да. Османской империи, если что. Да, армяне, ну да. Выходцы которые от геноцида бежали. Да, ну вот это и есть амшенцы в основном. Смотри, Ну вот. наша территория исконно, наша столица в Турции находится сейчас. Они. Просто у нас уже, когда они отжали эту территорию, нам пришлось Ереван сделать столицей. Ну, потому что у нас уже не можем признавать столицу там, где она в Турции находится. И нам пришлось новую. Ереван был столицей Урарту уже. Да, но до этого, вообще до того, как османы захватили эти наши территории, столица Армении считалась вот там, они. Около этого находится Вана, озеро. Наша территория, короче, в Турции большинство земель, поэтому мы не кавказцы. Ну, в этом это плане. есть такое, да, западная Да. Армения, типа. Но нынешняя Армения, как бы вот эта маленькая, которая это Восточная Армения, она край Армении той, которая была. Она, да, входит в Кавказ. Можно сказать, что это как Кавказ, типа южный. Да, можно. Но на этой территории, где формировались армяне, там просто вы на стыке формировались. Там, считай, и индоевропейский элемент, и ближневосточный элемент, и европейский, кавказский элемент. Вы типа на стыке были? Вот Вы эти что-то элементы. то к туркам хотите приписаться, то там к грекам. Нет, турков не было туда раньше. И сюда. Турки 600 лет стояли. Да, Ну османы 600 ладно, лет. я- Мы там до нашей эры. окей. Так же, как вы в Чечне живете. Я знаю, что вы еще до Иисуса Христа христианами были. А, Я сейчас не об этом. Брат, нас завоевала Римская империя еще в то время. Ну, не завоевала, мы вошли в нее. Где была Турция во времена Рима до нашей эры? После этого мы были в Римской империи. Византии правили, даже 8 императоров армян было. Можно писать император В Византии. Византийской империи, да, реально были армянского происхождения императоры, да. Да. Потом, после этого пришли вот эти османы, захватили, короче. И те же армяне остались там. Они никуда не делись. Они просто исламизировались и приняли этот тюркский язык, да, перешли на этот. И в итоге они расплодились я до 100 тебе о чем миллионов. говорю. Да. А ты сидишь тут в
Говоришь, ой, он такой молодец, он лидер был, ой, он объединил. Не, я не говорю, он молодец, Нормально братан. объединил. Именно я имею в виду, смотри, для арабов на тот момент он взял христианские какие-то писания, как он, ну, Для единобожник, арабов, я да. тебе и говорю, да, для арабов Просто он просто сделал. предок Мартина был там ослаблен где-то. Не, не мой предок. Ну, был, кстати, Табин армянин, был, это тоже есть такой факт такой был. Вы можете написать Фаркат Сабахи, был один. Он как раз халифат, когда захватил Армению, мы воевали, не вывезли. И он там жил, вот в этой Аль-Армении. Это когда Тбилисский Эмират 6-7 был? век. 6-7 век в те времена. Ну, Тбилисский 600. Эмират когда был? Армения, Аль-Армения, да, Тбилисский Эмират. Он ходил, кстати, в Армению, вот в эту, в армянский. Ну да, там Тбилисский Эмират был по территории вот как раз Восточная Грузия, Армения. Вот. Да, но это все называлось Аль-Армения у арабов этих. И Азербайджан, территория Дагестана, часть. После этого вот он как раз там жил, христианином он был. Он поехал туда-то, в Мекку, ислам принял, короче. И он с подвижниками там встретился, типа, с сахабами. Там кто-то его ученик был какой-то. Аббот Филийский, знаешь Аббот Филийского? Нет, кто это? Не знаешь? Ну, это был араб, короче, он там на территории Тбилисского Эмирата жил, он был арабом-мусульманином, и он под проповедь христианства услышал, короче, христианство принял, и начал сам проповедовать христианство среди людей. Да, до корабль. И его за это, короче, это фиганули. И он считается святым сейчас в православной церкви в Грузинской. Мартин, наши тоже ездили к пророку во время пророка по визе. Да, во время пророка вы вообще язычники там в 17 веке ж приняли. Нам по визе вызвали. С 15 века началось. 15-го, да. Ездили туда, потом пророк подарил эти валенки, короче, свои. Овечьи шкуры. Наши их на голову, короче, надели. Там в пустыне холодно, поэтому в валенках этих овечьих, войлочных надо, короче, ходить. И вот так вот взяли на голову, как бы, надели это. И таким образом мы стали мусульманами шафиитского мазхаба. И вот это тарикат Кадария, короче. Не, знаешь, как я лично смотрю, вот как обычной позицией, да, вот я вчера, кстати, тот формат был там в эфире у этого Элея, ну не вчера, это было дня 3 назад. Я когда зашел, я сказал, тот, когда я здесь сидел, меня он спустил, да, формат спустил меня, последний раз, когда мы общались, вот, дня 4 или 5 назад. Хубал как раз там тоже был. Я имел в виду, что говорит, что вот они типа завоевали вас, армян, да, там убили, еще что-то. Я имел в виду, что почему мы должны были быть слабыми, чтобы мы не могли победить. Я имею в виду, я виню всегда себя во всем. Вот, например, если я сейчас выйду на улицу, меня вдвоем изобьют, я буду думать, что я был виноват. Почему я не смог? Почему я не знаю? То есть армяне, грузины, они сами Надо виноваты быть готовым, в том, что брат, их... ко всему. Нападения бывает. Надо быть Понятно. готовым. Надо быть сильным, конечно, чтобы тебя не смогли. И поэтому ты сидишь, поработить. хвалишь, да, то, что... Я не хвалю, я не говорю, что они правильные. Я имею в виду, почему мы не могли Короче, развиться, ладно, понятно, быть сильными. понятно. В этом плане. Не то, что они делают, я порицал. Это я не считаю, что они хорошо делают. Понятно. То, что мы не смогли, я считаю, что мы глупее оказались, слабее оказались. Я это говорю. Мартин, вам нужно принять ислам армянам, и вы будете сильными джихадистами. Да? Нет, брат. Если бы нужно Это было. Кирилл Джабраил так говорит, кстати. Кирилл русский мусульманин, но он говорит, если русские примут ислам все, то у нас и рождаемость повысится, и мы будем еще сильнее. И Да, вообще во время всё язычества мы были самые сильные во времена язычества. До морей 3. И во времена язычества мы были самые сильные. Я считаю, даже вообще от этих религий надо было подальше держаться. Стопудово. Да. Наши территории, вот возьми с первого дня, как мы христианство приняли, первые на нас напали персы. Потому что до этого Это было... еще до Иисуса Христа или уже после?
после в 3 веке мы как приняли христианство, да, в государственном уровне, на нас язычники вот эти соседние, персы остальные, до этого они на нас не нападали так яростно, потому что у нас религия была плюс-минус такая же языческая, у нас близкая, ну, у нас одни боги были примерно. Они все равно смотрели на нас так, типа, свои когда. Ну, там были какие-то цари между собой, какие-то борьба, но такого ожесточенного, когда мы приняли христианство, вот эти язычники, мы, короче, всю территорию начали терять с того момента. Мартин, у армян такие есть. Что? Да у нас, как у греков, Бог, вот Нет, мое имя... такие есть у вас такие. Мусульмане? Такие какие? Такие это типа скрытие своих реальных мыслей и этих, как это называется? Ну, Всякое скрытие есть. своих мыслей и то, что ты хочешь сделать. Сокрытие своих реальных вот этих вот. Это везде есть, мне кажется. У всех Ну, вот это такие типа. Это Ну, на Ибрагим чеченском? об этом. Типа когда, не, это по-исламски, типа когда вот ты топишь Я даже за не слышал. ислам, а самого у тебя как другие эти самые. Ты как мусульманин Веришь, скрываешь, цели, типа. планы. Ты типа мусульманин, но скрываешь и какие-то цели преследуешь, да? Типа этого? Да, вот это Ну такие. да, ну такие, если, например, армянскую такие рассматривать, ну я не утверждаю, что она есть. У нас вообще. было такое, Например, конечно, говорить, мы... что мусульмане там хорошие, туда-сюда. По Ну факту. было, если мы были завоеваны, да. Но вот сейчас даже в Турции многие есть, армяне живут, но они якобы типа говорят, что они мусульмане, но на деле они вообще... Даже один какое-то видео видел, чел мусульманин снимает, говорит, вроде вот это вот грузины, армяне, но они как-то вроде как типа мусульмане, но что-то я, говорит, сомневаюсь, они какие-то, ну, ничего не знают. Как будто турки мусульмане. Да, не, они просто говорят, в обществе, ну, они признавали себя, ну, чтобы не платить, может, какую-то в этом джизи, еще что-то, кто-то, ну, Да, а на да. деле они там, да, далеки от этого, и они тайно христианами были. А как только возможность была у многих, они обратно. Как в Армению приехали или в другую Нет, но страну. сейчас обратно не переходят, конечно. Вот аджарцы, часть аджарцев наших, они, как появилась возможность, они перешли в христианство большинство, да. Я лично, Амшенцы тоже, брат. я лично видел, как под видосиками вот этого, как его зовут, этого блогера армянина, Марат который... Вердиев. Да, Вердиев. У него там под видео кучу сообщений, где армяне признаются, что они приняли ислам. Остальные он Нет, то, что удаляет матерят, сообщения. да. То, что матерят, да. Я говорю про тех, кто принял ислам. Вот примеры, кто работает у вас с вашим народом, а вы ничего не делаете с этим. И Да, их брат, будет он всё больше попадет и в больше армянское общество. становиться. Он живет, говорю, где-то, может быть, в России с русскими, с кавказцами, с разными, да. Вообще не какой-то дагестанцев, чеченцев, там с ними ходит в мечеть, там, что-то такое. Если он попадет в общество армян, с ним там быстро его этот сделают. Он там сразу же скажет, я христианин. Ну, пройдет какое-то время. Либо ему придется Главное, просто уехать. главное, потеряться. чтобы Евангелие от Иоанна из Ватикана нашел. Но я и христианство тоже не я не верующий, по большому счету. Мне даже слабостью я чувствую себя слабым. Если я говорю, что я христианин, какую-то ощущаю слабость. Именно. Но это все. Он слишком добрый. Так нельзя быть добрым в этом мире тоже. Таким, знаешь. Я считаю, что вообще нельзя и ничему верить. В этом плане соглашусь, слишком пацифистская религия, да. Да, и вообще вера сама по себе. Человек вообще верит, если в чего-то вообще верит. Сама вера – это уже слабость. Любая вера, я считаю. Потому что вера нельзя доверять никому. Даже родственникам, не всем. Проверенным людям надо верить. Знаешь, а тут книга Мартин, какая-то там 10 тысяч лет назад. Знаешь, то, что типа пацифистская религия, она в учении своем очень пацифистская, но Византийская империя, например, во времена у них был, полководец Велизарий, про него даже песня поется военная, там вот это Белисариус, Да, он там есть. постоянно
постоянно с Сасанидской империей они воевали. Там они нифигово так-то они воевали. При У том, нас что тоже христиане был были. с халифатом воевал наш герой армянский, этот Мамикон, Вартан Мамиконян. Он вот, как Александр, этот, у русских есть этот, как его, Невский. Типа Невского такого же персонажа у нас есть, армянский. Мамиконян, Он Мамиконяна Вартан знаю, Мамиконян. да. Да, христианский. Потом есть Ашот Железный. Считается по-армянски, это что он царь, халифат изгнал из Армении. Он сделал этот. Ну вот, видишь, а ты говоришь, христианство приняли и слабыми стали. Вот, а в 8 Не, ну веке это не в халифат. христианстве, брат, это в личностях дело, в ихнем именно. Личность сильная. Был бы он Нет, бы ты язычником, может, он сказал, не это слабее был же бы. не я говорю, это ты сказал, типа, вот мы христианство приняли, начали на нас все нападать, мы слабыми, типа, Ну, стали. по факту мы Это ты потеряли сказал. территории, большинство, Ну, когда стали вот, ну, христианами. вот Начали это же терять ты с того сказал. момента. Так Да. это с религией, может, никак не связано? Ты не вот это не подумал? Связано, брат. Ну, например, крестоносцы. Это же по христианству нельзя этим заниматься, быть крестоносцем. Это прямо О, противоречит христианству. Вот. началось А они же это колхозе делали? про Это не... про Они просто были крестоносцев воины, началось. рыцари были. Но они Не, не ну были если защищаться, в чем проблема? Нельзя. В Если... христианстве нельзя. Там ты умри, попадешь в рай. И все. Чего? Где так написано, что нельзя, например, защищаться? Не, защищаться-то вроде как Если, можно. если Семью тебе, можно, там блин, есть что-то такое, поставляют нож, защищать чтобы семью. убить тебя, это типа ты должен на колени встать, все, убивать его. Да? Типа так, Мартин? Я не понял. Ну, смотри, там я с это насчет верующими христианами говорил, тоже спрашивал, почему так там. Вот. Они мне объясняли так, что написано, типа, что за семью там ты можешь, типа, защитить семью. А если ты семью защищаешь, ты по-любому, ну, должен, может, взять оружие, можешь, типа. Мартин, а ты в курсе, что 400 лет, 4 века, как бы они терпели? Ты в курсе? Да, я знаю, брат, я знаю, там Ну, армяне были так если крестоносцы. 4 века они терпели и потом только ответку дали, что ты сейчас про крестовый Не, я не поход? говорю, что это неправильно, я наоборот за. Но я имею в виду, если брать вот чисто с христианской позиции именно, но они не были христиане, я тебе к этому говорю. Не этот Вартан Мамиконян, он был хороший рыцарь, да, он признавал себя христианином, типа. Но если взять именно с чисто христианской позиции, как Иисус был, там такие вот эти апостолы, которые всех убили, они даже пальцем их не тронули никого. Все апостолы умерли, один в тюрьме, второго повесили голову. Никто из них, даже когда пришли Иисуса взять, чтобы там распять, чтобы, да, он сказал ученику, положи обратно меч, когда он снял, чтобы защитить его. Сама именно позиция христианская, я имею в виду, она вот эту войну не признает. Но я считаю наоборот, что не надо было Защиту воевать. признает же. Ну да, но Там все равно, есть, брат. есть стихи из Евангелия от Иоанна, если не ошибаюсь. Не помню, какие стихи. То, ну, вот этими стихами, типа, можно, типа, для защиты, короче, воевать. Ну ты для защиты будешь Я воевать. не помню, какой стих, но есть такой. Ну вот с этими, например, ты не справишься. У них там все в плане написано, допустим, как воевать, что делать. Если ты там умер, там за, допустим, в исламе, за Аллаха ты там великий. А этих просто написано, да, защити себя, а остальное все, там 90% будь добрым, делай это хорошее там. И как ты не крути, Ну, как это воин, ты разве не будешь. плохо? Но это плохо так, что ты слабее, государство становится в этом плане. А так это хорошо, это добро, это всегда хорошо. Я не видел, чтобы Византия была слабой. Но она ослабла потом уже в 15 Ну веке, там блин, римское право. ослабла. При том, что до этого... Римское право было Блин, само по это себе. какая разница, римская, не римская? Оно было Христианская страна была построено. Ну да, до но 3 века. они были, у них все вот это римское христианство было построено такое на жестких римском праве. Оно не совсем христианство такое было, как... Римское христианство это католическое, у них было греческое Да. христианство. У них было православие. У Византии, по крайней мере. Да. И они А 12 веков просуществовали, постоянно херачись со всеми. Но они, конечно, неправильно делали в том плане, то, что они с Грузией и с Арменией постоянно воевали, считай, с единоверцами воевали. Постоянно воевали. А потом, когда начали уже на них нападать, им уже, естественно, никто не помогал, потому что они сами постоянно со всеми воевали.
Так они Даже армянскую среди церковь не наверцев. признали еще. Вообще. Ну, армянская. Апостольскую. Ну да, ну потому что вы Халкидонский собор не признаете, конечно. Нет, а там мне один ассириец рассказывал. Говорит, что, короче, армяне отправили двух диаконов или священников, якобы они не знали греческий язык. И когда вот на этот Халкидонский собор, и там, короче, непонятка произошла. Они не так поняли друг друга, подумали, что армяне признают, что Иисус чисто Бог и все. Не был человеком, типа, только Богом был. Ну, одну природу Ну то, что, признали. да, типа монофизитство, да. Да, и там непонятка, но они просто не знали греческий, там в терминах плохо знали греческий, типа там как-то непонятка такая Ну, произошла. это, мне кажется, предание просто выдумали, ну, специально выдумали, чтобы как-то оправдаться. Да нет, ну, блин, ты чё? Не, у нас не Хорошо, отличается Халкидонский. церковь, брат. У нас также две природы Иисуса признается, так же все. Ну, признаются, я знаю, да. Вот, Потому а что они не там... монофизитство, а Вот. миофизитство, да. Нет, у нас нет, да. Вот как православие признает, что в Иисусе две природы, два лица, там два божества. Но у вас там по-другому все равно. У вас две Нет, природы, понятное дело, но все равно там по-другому есть. нет, там какой-то малейший термин какой-то отличается. А так абсолютно все так же. У нас просто мощи не признают вот это. У вас же ты православный, да? Ну, я из православной семьи, но я Да, не христианин. у вас, ну вот в православии, например, там же есть мощи вот эти, там какой-то ноготь святого, там какого-то Николая, там чудотворца. Ой, ну это Голод. знаешь, У это нас так этого чисто, нет, например. это, Не, они это на целуют выбор, их, типа, молятся. кто хочет, тот молится на эти мощи. Это не является какой-то обязанностью. Да, но у Прям. нас Ну, этого нет справедливости вообще ради. в если армянском. У нас нет этого, да, вообще нет такой мощей. Ну, потом даже иконы отличаются, сама строение церкви по-другому, немножко здание. Такие моменты, обряды слева направо мы крестимся, у вас справа налево. Такие моменты. А так большинство идеологически именно доктрина, вот это сколько Иисус, там он Бога человек, остальное, все практически то же самое на 90%. Ну, в этом плане, да, у меня друг армянин есть, как бы, он говорил то, что, как сказать, там, 1 плюс 1 это 3, а вы, типа, понимаете, там, 2 плюс 1 это 3. Ну, я даже это слушаю, да, вот сейчас вот я сидел в исламском этом, да, они там общаются, там христиане общаются, мусульмане, слушал их. Они там тоже, то, что христиане говорят, что Иисус был на земле Бога-человеком. Если он был Богом на земле в этот момент, ну, как он мог кушать, пить? Бог не кушает, не пьет, ему это не нужно, если у него есть такой этот. Он обычно питался. Может быть, он наверху был Богом, на небесах, спустился, стал человеком. Нет, Ты потихонечку мусульманином, потихонечку Не, мусульманином у меня становишься. чисто атеистический взгляд. Ну как, Он по если он христианству, Бог, зачем если ему ты умирать, знаешь кушать? христианство, Мартин, подожди, если ты христианство знаешь хоть немножечко, то ты должен знать, что Иисус считается и у вас, как бы, и в православии, он считается 100% человеком и 100% Богом. Да, но евреи вообще говорят, он чисто человек, например. Они вообще, и раввин был у нас, они говорят. А здесь так евреи при чем вообще? Нет, ну, допустим, это не исламская позиция, то, что Хубал говорит, что, типа, якобы, то, что они же тоже говорят, что он там пророк, типа. Но евреи говорят, вообще обычный человек, даже не пророк и ничего, а просто вот. Ну, да, но он на земле был именно в этот момент человеком, правильно, по идее? Обычным человеком. Ну, воплотился, как был Бог, там якобы, да, но воплотился, стал человеком. В этот момент на земле он как человек был. И Богом был, и человеком был, по христианству так. На земле он был и Богом, и человеком одновременно. Одновременно был и на земле тоже. Ну, типа, а почему? В этом ну, как не- бы и суть его, ты чё? Да, но он же как человек полностью жил же, по идее. Он кушал все, и это все. Ну, как Ну, человек. так а я тебе о чем говорю, 100% человек он был, да, и 100% Бог. Ну, вот это все запутано тоже. Я поэтому не верю особо ни в эти, никакие религии. Ну, я понимаю, да, Это что не ты не развивает. веришь. Я, в принципе, тоже поэтому не верю, но все равно знать же это, наверное, надо. Тем более это Кстати, Мартин, религия твоего народа. насчет мощей у Армении тоже есть. Мощи в Армении есть такая Да, тема? Я был, не всякие есть, видел да. никогда. Ну вот, узнай насчет этого. Например, пишется у вас, как его зовут, который... Царей, у нас есть царей эти, ну, как бы, Святой гробницы Григорий, типа. Просветитель, там у вас есть останки, ну,
Кости Да он жил также. давно, брат, откуда останки? Он более 1000 с чем-то, да? Что-то это сомнительно. Нет, ну Да это даже все равно, после даже если этого, есть, это не ну, ваши вот обязаловка. эти проповедники, ну, как там, отцы церкви, как говорится, у вас, вы тоже черепы или кости, также тут пишется, то, что у вас тоже есть мощь понятия. Но это нет, они Прочитать не то, можно. что мощи, они просто захоронены. Мощи это другое, это когда вот в золотой такой штучки красивой такой, они туда ложат там зубы, вот православные храмы, если ты заходил, там, ну не только зуб, там любой часть этого человека, да, там он жил там 500 лет назад, какой-то там, например, там Лука, Крымский или как там, допустим. Вот я заходил в православный храм, иногда, ну, захожу, так бывает, и вижу, там лежит останки, там непонятно какой-то кусок, как то ли ног, то ли Ну, мясо, ну, кости, я не тут знаю. суть, Вот у нас этого тут нет. суть, У нас тут суть в гробница, том, как что это царя. не обязательно, типа, молиться мощам. Типа, если ты молиться мощам не хочешь, ну не молись. Это не является обязательным. Но обычно целуют, я видел там, допустим, целуют, молятся, просят, проси Бога там о нас, там еще что-то. У нас этого нет. У нас просто вот этот отец церкви какой-то, он, да, там похоронен где-то на улице, либо около церкви, как он там для этой церкви он построил, может, царь какой-то был, или там священник какой-то великий там, ну, много сделал для этой церкви, там еще что-то. Но на него не молятся, как бы, не целуют его, этот. И у него мощей нету внутри в здании, а просто на улице, как гробница красивая такая. Ну, как у суфистов. Да, типа такой темы какой-то, да. Но это не, Ну, это не возможно, мощь. да. Да, у Возможно, нас да. мощей Я нет. армянскую не знаю настолько хорошо, конечно. Кстати, последний вот царь киликийский, он был крестоносцем официально. К Лузинян династии относился. Мамлюки захватили его, он в Испанию. Сейчас его могила там, кстати, в Испании, в храме в этом. Нет, во Франции, то ли в Испании. Большой там храм католический, он там захоронен. И он за, как бы в бетонированном, как сказать, как скульптурой такое вот тело заскульптурировано. Он пытался все всегда организовать нападение обратно на этот халифат, вернуть земли армянские, еще что ничего у него не вышло в итоге. Кстати, все вот эти иерусалимские короли, все имели армянскую кровь. Ну, по женской этой больше. Там бабушки, жены этих крестоносцев. Мы пытались объединить, чтобы помогали армянам устоять армянским государством, крестоносцы, чтобы, ну, роднились с ними. Но все равно не помогло, в итоге все равно захватили. Все Потому месяц, что Не дебилы, были потому что там начали друг с армянами? другом воевать. Чего? Нет, у них, у всех. Вот у Балдуина IV бабушки были армянки. Вот этот, который прокаженный. Это и есть же. У крестоносцев есть же биографии. А Там, как ее как зовут? вот как Как ее зовут, эту бабушку? Где это можно прочитать? Белла, Изабелла. Напиши, какие крестоносцы, какие иерусалимские короли имели армянскую кровь. Вот так вот напиши. И это, Ну, и, кстати, возможно, вот в было, этом, да. да, Я, не конечно, не киликийских проверял. царей именно. И это, кстати, у него, вот у этого последнего мать была грузинка. Вот у этого Ливона VI, по-моему, или 5-й Ливон. Вот этот последний, про кого я говорил, что он в Испании или во Франции похож. У него мать была с царских кровей грузинской. А отец был армянином, но прадед там был французом. С люзинянов вот этих. Оттуда и пошла их диаспора. Это династия крестоносцев именно, официальных, да. Но эти же люзиняне, они правили в разных... Ну, это французские крестоносцы, да, там были англичане крестоносцы и французы. И такая тема. Но все равно не помогло, короче, крестоносцы ничем не смогли помочь. И их захватили, в принципе, этот Саладин, эти остальные, Иерусалим захватили тоже. И Армению, Киликию тоже захватили. Кстати, Киликий, знаете, да, апостол Павел оттуда родом. И там он первую церковь поставил. Вот в этой же Киликии, где вот этот правил Ливон VI, вот этот 5-й какой-то. Да, такая тема. У них именно по женской части. Я смотрел, ну там, бабушки или там жены вот этих королей именно по женской больше идет. Балдуин, он же как француз же был. Он был, да, вообще, да, француз, но имел бабушки армянки были у него. У него вроде даже с обоих сторон, и с отца стороны, и с матери стороны бабушки были армянки. Вот этот прокаженный, который.
Знаешь, в чем именно интересный этот момент? Вот у этих крестоносцев, королей, у них так же, как вот у этих мусульманских этих, да, там, сподвижников этих, у них все имена, все фамилии, короче, есть это четко в истории этих крестоносцев. У французов, у этих, откуда он был, армянин был, не армянин. Это ты не придумаешь сейчас. Я не могу сказать, что он армянин, да. Это французы говорят, это история есть вот этих королей, с кем они женились, куда поехали, в смысле, что завоевали. Это конкретно у них вся история от и до вообще. Практически до того, как они, вплоть до того, вообще, как они жили, что, кто куда убежал после поражений. Там все у них конкретно есть. И там везде указывается, что вот эти у них были... Там было 4 армянские царицы, короче, по-моему. Можете вот это подробности напишите. Крестоносцы, короли, армяне. Какие имели армянские крови и кто был у них? У королей крестоносцев именно. Именно этой. Иерусалима именно. Не общих, а именно иерусалимские. Но там другие тоже были, некоторые туда, в другие шли эти. Но в основном Иерусалимом правили эти, которые имели армянскую. Я вот сейчас смотрю, у Балдуина была мать Агнес де Куртене. И у нее ее мать была Беатрис. Ты напиши у Балдуина IV, какие были армянские корни. Там будут конкретно. Я вот смотрю про него, вот я и говорю же тебе, вот жена, у него Беатрис была бабушка. Ребята, Да. где мы не туда свернули? Там, армянские корни там или Да, что-то ладно, там? это оставим. Ну, отец француз, что проблема? Ну, у него отец француз определяет по французскому, по отцу крови. Да. Поэтому он и относится к французской династии Ну вот вот, этой королей. француз. Ну, матери, бабушки, там вот так вот у них по женской, я же сказал сразу же. Ну, прабабушка, вот, да, вот есть Жослен II, он был... Беатрис, дочь армянского царя Константина I. Ну да, есть такое, да. Вот. У этого еще немножко меньше. Там есть конкретные некоторые цари. И, кстати, даже вот эти армянки, вот эти бабушки, они там, мужья когда умерли там, они конкретно правили даже сами. Единолично. Некоторые из них. Короче, Мы тут, поняли то, что если бы не армяне, нас бы там захватили. Не. Просто они это почему женились, своих дочерей дали? Конечно, не давали никому, такого у нас нет с наших королей традиций. Мы наоборот старались брать, но просто, чтобы вот эти были сильные крестоносцы, чтобы вот этих мамлюков, вот этих халифата, чтобы как-то выстоять. Надеялись, что вот эти крестоносцы... Дочерей отдавали, ой, да что ты говоришь, дочерей отдавали за всех. Цари, Нет. по крайней мере. Нет, за выгодную эту давали редко. Если какая-то польза была, там какая-то империя какая-то, нужно было, чтобы была какая-то помощь, еще что-то. Это понятно, но отдавали. Не надо сейчас говорить то, что вот... Это все отдавали, если так взять. Да, я и говорю обычный же. процесс. А дочерей отдавали, конечно. Династические браки, так сказать. Всех приветствую. Привет. Приветствую. На самом деле очень рад, то, что вот рассказываете всю такую историю. Вот я рос среди мусульман все детство, да, допустим, как-то мне всегда говорили, а почему ты, типа, ислам не принимаешь? Ислам — это истина, ты должен принять, ты обязан, вот ты увидишь, когда ты будешь умирать, типа, ты, попадешь в ад из-за этого. Вот я сам живу в Казахстане. И вот спустя время я так рад, что я не оступился, так скажем, даже. И остался крестьянином, да. А ты и вот русский из Казахстана, да? Да. Просто у меня мое окружение, допустим, мои друзья сейчас выросли. Все друг к другу все равно с уважением относимся. А вот многие, кто вот в моем окружении был, всегда мне говорили, типа, ты должен быть мусульманином, потому что это истина. А вот сейчас вырос, и вот ролики попадаются про Битея. Вообще так интересно. Да, интересные ролики по Битею. Я тоже смотрел сегодня утром. Конкретный.
калякой, он как ислам принимает. Видели это видео? Я как кино, честно, вот я не могу этот вот Каляка это вообще отключить. пиздец кадр. Да, я прям до талого смотрю, пока там не вырублюсь. Как кино там. Давно я кино не смотрел такое. Вчера Очень интересный был интересно. стрим на Ютубе. Там армян человек 5 было костюмом. Да, на 400 тысяч наград там накидали, 350 каляки, и этому по ошибке Кикасу там закинули еще. Каляка жесткий, слушай. Он всех оскорбляет. Каляка осуждаю, что он делает, конечно, но вот после знакомства с Бхарматом он хотя бы как-то по аргументам начал разговаривать. Ну, там он не Видел- может вести себя так, да, как в своем стриме. Ну, немножко. Нет, я имею в виду, я видео смотрел его, он там в ТикТок батле был, и он там уже по аргументам прям говорит, вот ты хочешь, чтобы у тебя дочка типа за 54-летнего типа старика вышла? Уже по аргументам начал разговаривать после знакомства с Бхарматом. Не, ну, Вчера, Каляка, он, бля, борщит, по-моему, нет? Борщит, конечно, борщит, но я вот это вот заметил, то, что после Бхармата он хотя бы что-то по аргументам уже начал говорить. Он борщит просто чуть-чуть, ну, как бы в сторону вот национальности, а по теме ислама, я считаю, он очень четко двигается прямо и Ну, правильно. когда он фактами начинает разговаривать, да, может быть. Но все равно там чересчур да, он он честь, делает так, достоинство задевает. чтобы актив был. Потому что люди удивляются, да, а как Еще он? он там сказал, что можно этот, как это, бекончик сделать халяльным. Я не вижу здесь ничего плохого. Сам я не кушаю, как бы, ну, то, что он там показывает, как он его в халяльный бекон превращает, как бы. Знаешь, в чем его этот Ничего суть плохого момент? не вижу, Смотри, радикального. живя, допустим, в России, если он это бы делал, ну, русский, да, он же представляется русским, например, парнем. Если русский это будет делать здесь, допустим, любое вот это его действие, за это сразу же, ну, короче, он и в ислам тронет, либо Ну, тронет. салам алейкум ему будет. Да. А он сидит, допустим, там где-то, да, это делает, и люди, которые какие-то последователи видят свободу какую-то абсолютную, то что, может, кто-то бы и хотел тоже что-то такое сделать, но не может себе это позволять. А он все позволяет, вообще все, что возможно. Из-за этого людям он как бы вот сердце им этот, как по сердцу, они заходят, у него там каляка там, уже актив там 10 тысяч, 20 тысяч, потому что то, что никто не сможет этого делать из этих больших народов. Ну, просто он, видишь, это все своеобразно делает. Просто вот, допустим, сколько уже лет в мусульманских таких странах это делают все. И никто на это внимания не обращал. Кстати, я считаю, LA очень недооценен. У него тоже свой стиль, как бы этого поглаживания, ну, этот Кораном тоже очень уникальное, Тебе как бы. кажется, недооценен. Знаешь, про него во всех стримах говорят, еврейские даже стримах. Некоторые евреи говорят, что ай, как можно? Ну и что, да, мы против этого, да, эту религию не признаем. Но типа это уже не по Торе, мы не можем... Это его книга, он ее за $8 купил, как бы, или сколько там стоит эта книжка. Это его книжка, что хочет с ней, то и делает. Не продавайте тогда. Зачем вы продаете ее? Да. Не, ну, да. Тоже верно. Да. А почему вот, допустим, если ты такой вот мусульманин, да, ты же веришь, по сути, в Бога, да, там, своего Аллаха, а почему тогда их вот это задевает, когда другие люди, допустим, вот как-то небережно относятся, да, вот к обычному писанию книги, допустим, которую человек спустя столько-то веков еще переписывали это все, и их это задевает, и они начинают вот, типа, по сути, они же ярые мусульмане, но их потом это начинает задевать, и они начинают, да я тебя там убью, выебу за эту книгу и так далее. Без мата, вот пожалуйста. Это я не понимаю. Да, вот Бхармат очень правильно этот момент объяснил. Если их религия много чего нехорошего, как бы там вот то, что ты там перечисляешь,
в сторону не мусульман, например, ну, угрозу как бы несет, всякие какие-то некачественные моральные ценности, компасы, как бы, да, там, и тем более человек сам покупает там за $8 книжку. Имеет право, все А, права вы у с- него есть. а по исламу же вообще, по идее, вот как нужно поступать с таким человеком, кто оскорбляет? Ну, так и нужно же, по идее, найти его и там что-то, да? Ну, Да сам пророк это делал, чё. да, по идее так, как бы они то, что это говорят, найдем. Там, если найдут, Так я что... же говорю, вы не продавайте через Amazon, там, я не знаю, другие, через eBay, там, другие площадки, как бы. Продавайте у себя в кишлаках только мусульманинам, там, под шахаду. А зачем Или вы продаете проверяйте, да, свои книжки? мусульмане тогда Это продавайте. моя книга, моя собственность. Ты мне кабу продашь, я там смогу там и нассать на нее, и все что угодно сделать. как бы. Осуждаю. Это будет моя собственность, если я ее куплю, например. Что за вот в Турции, например, эту же Софию же переделали там в мечеть. Твоя собственность, что хочешь, то и делаешь. Вот А купил он то, там что... компьютер, телефон, там, ты можешь кого-то... его выкинуть, там, сломать. А если он кого-то ищет, это тоже его выбор искать. Если что-то будет, он за это может и присесть, но это его тоже выбор. Его Вы жизнь. можете не заходить, не смотреть каляку, там, заблокировать его, там, если вас это как-то там задевает, там, вашу, там, я не знаю, какие-то ценности, вы можете просто его заблокировать. Нет, вы заходите, наоборот, куфр делаете с тем, что вы это смотрите, как бы там, что-то там реагируете, там. И показываете все свои истинные лица потом. Да. Как бы тут очень много как бы моментов таких перечислять можно, где как бы он ничего так... Он же не берет чужую книгу там, не забирает там, ну, поняли, да, не буду говорить отцу, не берет чужую книгу, он берет свою книгу, которую купил. Что хочет, то и делает. Это его собственность. Кстати, Пхармат, если слышишь, вот насчет того, что к Бану Курейза пришли и штаны снимали, это хадис или это из Тариха? Кому вопрос? Пхармату. А Бхарман, походу, спит уже. Уснул уже. А когда он разговаривал? Последний раз. Формат любит в своем стриме говорить много. А тут он... Ибрahim, вот что ты думаешь насчет того, что он берет, покупает книгу за свои деньги? Это же его собственность. Вот что ты думаешь? Ибрahim. Ну, вообще, Я да. тут Это уже, короче, клюю, если что, пропускаю все. Кубал, я вообще, да, спрашивал, это его собственность, это понятно. что Токоляка там с книгой там что-то делает, и LA, они же со своей книгу скупили за свои деньги, я говорю, их собственность. Имеют ну ли они деньги право с ней возьми. что угодно делать? Деньги, например, да? Деньги – это собственность банка, допустим. Если ты деньги взял, ты порвешь, за это тоже ответственность есть. Ну, по там, $100 их возьми там целую эту колоду и сожги, например. За это могут. Но это другое, конечно. Мартин, это что сейчас было? Типа, О, кстати, пример. Нифига себе. попытка Хубал. защиты, что? Хубал, теперь ответь на это, Хубал. Ты сможешь так президенту в лицо это сделать? Не, ну Показать. деньги это банка, собственность, по идее. Просто они дают, чтобы под этот, ну, люди пользовались, но по идее это не общее, как бы идет, да, как банка вообще это билет. Ну как банка, если ты их заработал, они уже перешли в твое Ну, ты право можешь их пользования. порвать тогда? Ну, конечно, если ты их заработал, а они твои, Ну конечно, попробуй, ты можешь где их порвать. живешь? Ты где живешь, в Казахстане? Да. Возьми самые крупные деньги, ну вообще любые деньги, собери там колоду и порви. Если На ты увидишь, интернет. это... На интернет порви А его. смысл в чем? Да.
Это к чему? Привлекут тебя, нельзя портить манго. Те ФСБ, ты чё, нагнет? Билет нельзя портить манго. Нет, у нас, знаете, сейчас какой закон вышел, вот, допустим, у нас нанесение нашего флага на одежду нельзя делать. Если ты флаг где-то выбросил или одежду с флагом, Флаг выбросил, считай. то ты, считай, родину предал, короче, за это административная ответственность, это раз. 2, тюрьма, короче. Я вам кое-что скажу. В Америке я интересовался, когда увидел, что Каляка делает. Если брать чисто там по законам там, и всему остальному, то у него там вообще никаких проблем с этим нету, то, чем он занимается. Если у него как бы вот именно, что свобода слова там, да, вот его мнение, что он думает и что он делает со своей собственностью. У него все карты там есть. Плюс, насколько я понял, он в республиканском штате живет. Другие карты тоже есть, которыми он может удивить. Очень Это приятно. про кого говоришь, извини? Про кого Про говоришь? Каляку. Про Каляку говорю. Он же в США Миннесоте, находится. он же в Миннесоте живет, нет? Ну, он либо живет, короче... Или, в ой, это- подожди, Северная Каролина, она разве это республиканская? Знаешь, мне По-моему, что интересно? республиканская, если я не ошибаюсь. Мне знаешь, Он что и- интересно? Но он и в Вот это- Техасе жил. То, что он делает, если бы он на английском, вот все то же самое, чтобы американцы понимали, ну, где он живет, там, на этом языке, короче, на местном. И он это делал на том же языке. Там же тоже есть же свои же мусульмане, там, или остальные народы, да. Он же все Ну, нации. достаточно наших пока. Не, он дойдет трогает до этого. нации, там, еще что-то. За это было бы что-то, если бы он на английском это То он, видишь, же корректирует. Ты же слышал, что он говорят, что он уже начал с конкретными там уже фактами работать. Он тоже растет в этом смысле. Нащупывает. Формат тоже изменился. Раньше он более так остро говорил, да, скажем так, где-то так более грубее, что ли, да. Ну, я как смотрю со стороны, сейчас он более уже никого не этот. Так говорит, ты иди гуляй, сразу спускает, если кто-то лишний. Раньше он его еще там из-за крой хлебал. Все корректируют, да. Не, вот я логику говорю. Это его книга. Че вы продаете эти книги, если потом эта книга, это его собственность. Что хочет, то и делает. Хоть в туалете там свою жопу подтирает там. В чем проблема? Ну, это как Да ладно, оставь уже эту тему с книгой, господи, боже мой. Поняли уже. Проблема просто восприятия и все. Не, я Каждый просто воспринимает смотрю по-своему. через призму, зачем это воспринимать. Это обычное, как бы, ну... Ну вот смотри, например, Хубал, у тебя, например, ты, допустим, карачаевец, у тебя есть какой-то национальный герой, допустим, там, вот ты как патриот, какой человек, допустим, патриот, да, ну, карачаевцы, как патриоты же, да, и какой-то герой у вас свой есть, допустим, как вы считаете его героем, кто-то возьмет Если это- его портрет, если- сожгет. Если он такой же PDF и такие же ништяки оставил там в подарок на 1500 лет, то я Это еще ты так хуже знаешь, сделаю. а они не знают до конца. Они просто знают, что вот он как хороший. Я еще хуже Кто не сделаю. знает до конца? Мартин, Ну вот эти, не- ты не думаешь, неси многие чушь. мусульмане знают, что они только мусульмане, и что нужно Я бороться. про арабов пойду- говорю. Арабы все прекрасно знают и все принимают. Арабы, да. Но арабы не я заходят, пойду, не Мартин, предъявляют. Мартин, я пойду на его могилу, просто там фугас оставлю на его могиле там и что-нибудь еще сделаю, если такой персонаж будет. И по возможности. Не буду специально там искать, там ехать, но если по возможности случайно там пересекусь, там мимо там буду проходить, обязательно какой-то след свой оставлю. Вот и все. Я считаю, смотри, вот человек там, я вот эту тему не уважаю. Человек хочет быть, допустим, не хочет быть мусульманином, да, преследовать его там по шариату это нельзя, ты не можешь выйти из ислама, еще что. Вот это все это неправильно. Человек, если хочет, он открыто может говорить. И где-то порицать эту религию, если он считает Мартин, это. он Ну, примерно, тут я пример вот тебе приведу, вот сейчас в голову пришло. Вот примерно такой же персонаж вот по вреду, как Сталин, например. Вот он тоже много вреда нанес, например, нашим, ну, не всем кавказским народам,
моему балкарцам, чеченцам, ингушам, еще 8 народам другим, он нанес очень сильный ущерб, например, там. И понятное дело, что у нас и у чеченцев, например, в республиках нету там статуи там, или бюста там Сталина, например. Если бы он был, его бы каждый день поливали бы золотым дождем, например. Там, или что-то... Ну где-то его уважают Сталина. В Грузии, по-моему, в деревне, где он жил, один памятник есть. Или в городе, или в деревне, откуда он там родом. По-моему, Есть, да, это он в горе поставили музей, где его дом был, там музей его поставили. Но это единственный город, где его любят. Да. И, кстати, по всей территории России и вообще в СССР, все эти республики, везде был Сталина памятники, везде убрали, везде. Во всех городах они были. Да. Как Ленина памятники практически. Когда Хрущев пришел и разоблачение культа личности сделал, и все убрали. Ленина Сейчас же поэтому оставили. нигде не увидишь это. Ленин лучше был. Ну, чем-то, конечно, получше, но по сути Ну, и недалеко. свои, Да, а этого оставили. свои моменты у него есть, там плюсы есть, там минусов тоже очень много, но плюсы есть, но, по крайней мере, не выселял там народы, Ну как да, бы, да. он политику вел хитрее, более тонкую такую, да. Он как бы как дипломатичнее был. Он не лез к нашим кавказским народам. Не, может, и лез, но я лично, например, как Сталин, я не слышал, чтобы он что-то там делал. Может, есть. Как бы не хочу тоже Да, у ставить. Сталина как бы, методы такие были. Ленин продвигал своего большевика, а остальных всех сажал или еще что-то, кто не подчинялся, и все. И свою власть укреплял. Более таким образование там, как продвигал такие более типа для народа, для крестьян. Более такую умную, более эту подход. у него был. А этот был жесткий. Плюсы у них есть, конечно, у Советского Союза есть, конечно, свои плюсы. То, что, да, образование, там, электрификацию сделали. Против Это, в религии. принципе, да, То, что вы, плюсы кстати, есть, делаете здесь примерно. То же самое они делали примерно. Ну, нет, Религии. с религией, конечно, они слишком жестко обошлись. Чтобы не были зомби религиозные такие, знаешь, вот, люди. например, Нет, это жестко слишком обошлись. Они разрушали купола, церкви разрушали. Это слишком Все, жестко. и мечети. Не надо это оправдывать. Ну, не оправдываю, но вот, допустим, то же самое, вот то, что ребята не хотят, чтобы их народы были, допустим, мусульманами, да, чтобы жили вот именно по-умному, развивались там, да, они так хотят, допустим. То же самое и эти делают, чтобы они образование получали Смотри, там. Мартин, смотри, вот у вас, у христиан, например, кроме, я бы сказал, там, йоговы, например, и то они только, ну, не знаю, там, насколько они безобидны в других странах, там, в России, да, там свои какие-то моменты, там, Тут я их слышал, нету там, вообще. нехорошие. Запретили их А в России. вот нас есть. в исламе, например, они, все вот эти течения, как бы, они плюс-минус, короче, ведут, как бы, в одном направлении, понимаешь? Потому что в книге все это вот, то, что там есть нехорошее, оно, вот как у евреев, например, вот оно в истории как-то осталось, факт, например, случившегося, там, что они, ну, там, происходило, например. А в исламе это все, если у них там силы появятся, там, сможет голову поднять он, то это все будет работать как часы. И ты будешь совершенно по-другому петь, когда вот это все будет рядом с тобой процветать и дышать. Потому что они обязательно в гости к тебе там домой постучатся. Я тебе говорю, это 100%. Да. Они сразу салам алейкум тебе сделают сразу быстро. Да, и скажут, либо ты принимаешь, либо плати, короче, бабки. Либо... Кадарийский тарикат, он в целом безобиден, он больше на духовное идет. Ну, это из христианства, конечно, идет, понятное дело. Но вот этот кадарийский тарикат суфизма, суфийский вот этот, он...
Да, эхо, как бы я так является даже хорошей скажу. средой для Не ваххабитов. отменяя. Нынешним христианам они вообще 3 варианта не будут предлагать. Они сейчас более продвинутые, как бы эти продвинутая ваххабня, они вас не будут считать людьми Писания, потому что, ну, как бы они будут с продвинутой точки зрения смотреть, что вы многобожники, будут вам предлагать уже 2 варианта. Либо вы принимаете, либо кирдык, салам алейкум будет. Не будет такого, что этот джизья Да, там или да, что-то понятно. там Либо более... кирдык, либо плати деньги, либо, короче, джизю, да, как? Либо плати деньги в джизю, либо кирдык, либо, короче, это, принимай. А Да, в сейчас христианстве уже... было такое, что типа призывают, чтобы ты был христианином, допустим, как вот Нету. многие в исламе делают? Нет. Прозелитизм в христианстве есть, конечно, есть. Прозелитизм Нет, есть, в но том он... смысле, надо же, он же отличить его не как исламский, как бы, даават. Это то, что призыв. У них, у вас есть мессианство, но не такое агрессивное. Не, как брат, бы. было агрессивное, например, на Руси даже. Много где, вот эти, даже у нас, язычники, когда брали оружие, не хотели принимать христианство, когда царь принял. Они их конкретно гасили. Ну, Ну, то почему-то есть у из нас... своего народа сами, типа, вот кто из вашего народа Да, приняли да, страны христианство свои, и начали, да. и начали, типа, своим же это Ну, язычники нападали на них, что типа, проповедовать. что вы нам тут? Мартин, Ну, у типа, нас если на ты не Кавказе... христианин, значит, ты неверный какой-то, и это не истина. Мартин, Так у же, нас по-моему, на не Кавказе... было такого. Не Ну, совсем так. было такое, но это, конечно, по учению нет такого, но было. Да, А в данный момент такого нет уже? В христианстве это На нельзя данный делать, момент как нету. проблема. Вон, видишь, Марат Вердиев, вот есть армянин, мусульманин, от него что, семья отказалась или сказала то, что его кровь дозволена? Нет. Например, даже на Руси первых, кто не принимал, когда царь принял, я это знаю точно, сейчас, ну, я слышал не раз это. Мартин, Вот. это не было повсеместно. Да, были стычки, типа, отдельно. Ну, понятно, не отдельных как взятых. халифат, когда Это пришел массово там. не было. Не надо вот эту пропаганду сейчас говорить, то, что вот... Ну да, там... брат. Не Смотрите, как в халифате, что конкретно я там пример правила. приведу исторический с хазарским каганатом. Тогда была Византия была, тогда был Омейядский халифат, если я не ошибаюсь. И они, когда стучались к хазарам, ну, либо он должен был принять что-то там определенное. Вы, наверное, это слышали, там, где он, как он, например, к Да, чтобы не иудаизму попасть принял. под влияние мусульман и христиан, Да. он не захотел под ними. Ну, именно почему-то он не с Византией там воевал, а воевал с халифатом. Халифат на него напал. Да, ну не Византия же нападала. Хазары Ну, вместе они с победили дагестанцами... Да, хазары вместе с дагестанцами, они воевали против арабов, против арабского халифата. Да. Ну, у христиан просто более методы немножко другие. Там евреи были, они иудаизм как бы приветствовали, да, как сказать. Ну, такое отношение было все равно. У Ну, по христианства факту же подожди, мягкая сила – это мягкая сила, как бы, ничего там такого нету. Она культуру твой культурный код не меняет. Оно тебе не говорит, там, обязательно ты раком должен 5 раз в день становиться, там, и все плюсы, там, вот эти с 4 женами, где микрофлора там научно подтверждена, что деградация, бесплодие и все остальное, например, приходит. Женитьба на 6-летних девочках там, и в 9 лет салам алейкум. Таких вещей не приносит христианство. Не, просто иудаизм сам по себе христиане всегда смотрят. Даже до сих пор, если спросишь христиан, многие думают, что даже иудаизм это как христианское какое-то течение. Все равно христиане на них не смотрят. Мартин, что за... Ой, господи, Кто безграмотный такой человек, христианин, они считают, что обычные такие люди, да? А многие есть такие, считают, что иудаизм это что-то типа как от христианства. Ну, короче, близкое, да? Они не относятся враждебно к иудеям, к иудаизму. А к иудеям вообще вопросов нету. Относились всегда враждебно. У Иоанна Златоуста даже есть то, что там синагоги, он считал это домами
демонов там и так далее, и так Ну далее. да, Это ну есть у тут них нету враждебное такого, отношение. что убивать нужно их и заставлять. Есть Кинг, или тоже, как его было. По Европе Мартин, постоянно гоняли евреев. этот, Ну да, Энджо, это не изучение, конечно, идет. Но Энзу. тот факт, то, что типа евреи распяли Христа, Это было, это да, типа антисемитизм был. да, конечно, был. Вот и постоянно гоняли, постоянно погромы были, типа. Ты чё? Ну и христиане, кстати, больше гоняли, если взять по большому счету, и что в Испании, что в Германии, что крестоносцы даже, когда пришли. Больше не гоняли. Гоняли так же. Не надо Ну сейчас. так же, да. Больше, не больше. На евреях, по-моему, вот этот отпечаток только после Великой Отечественной остался, то, что их, я так не любил, и все. По иудаизму Нет, тоже при чем здесь добавил, Великая как бы, Отечественная? Нет. Постоянно были погромы, в Российской империи были, в Европе были погромы еврейские. Постоянно их гоняли туда-сюда. Было такое, да. да, и они, Ну, вообще, я они почему евреи, такой вопрос задал, они потому что у меня евреи, вот друг был, смотри, он в тюрьме отсидел, и, получается, вышел, ислам принял. И у него дома вся христианская семья, и дома ему сказали, типа, все, жизнь твоя, конечно, мы тебя также любим, главное, оставайся, да, допустим, хорошим человеком. Многие, вот, например, в Ну. армянской семье кто-то примет, если ислам, да, родственники к этому отнесутся. Так Ну, я я тебе об про этом и это говорю, говорю, потому что Мартин, а ты христиане могут говоришь, к этому отнестись нормально. а ты говоришь, что армяне там нормально это воспринимают, как бы. Это они Кто же ненормально говорит? это Я воспринимают. не говорю, Ты брат, что сказал, нормально. давай, Не, я давай говорю, что у пойдем меня там. нету к этому, вот как у вас отношения, потому что я в этом не варюсь, и мне не нужно против этого бороться. Я с ними никак не имею отношения. Мой народ не в исламе, чтобы я их пытался переубедить. Там. Не, В этом Хубал, ну, в этом плане сейчас он, конечно, более-менее правильно сказал, то, что если, например, из армянской семьи какой-то вот там человек принял ислам, от него, конечно, могут отказаться, да, Кто-то ну, в может крайнем это... случае, но Да. они никогда не скажут то, что его кровь дозволена, типа, то, что вот какие-нибудь Нет, такого не другие, скажут. какие-то радикальные христиане взяли бы его и аннулировали, такого никогда не скажут. Максимум Я дадут более... по голове. Мартин, армяне очень, как бы, в этом смысле семейные люди. Насколько я знаю, они не откажутся. Даже вот если он примет, да, они это не примут, но они не Ну, конечно, откажутся. кто от ребенка откажется или от родственников. Ну, если он себя нормально будет вести, там, он Но это ислам будет принял, но он трагедия. помогает. Но это будет трагедия. Но я говорю, это крайний случай, типа, если откажутся. Родители, например, даже брат, там от убийцы всякие есть, там, короче, не знаю, там черти, короче, конкретные, даже, ну, в любой нации. Мать спрашиваешь про его сына, убийцу там какого-то насильника. Так, давайте Она тут говорит, это мой сын. Нахская история. Да здесь кафиров просто много, вот видишь, поэтому. Она говорит, это мой сын, я его люблю, он не мог этого делать. Ему полиция все уже по телевизору покажут, что он там... Не, я вот Друзья, нахская история. конечно, хорошо, но вот когда уже клевать начинаешь, Давай закрывай, брат, пойдем. надо закругляться. Да, давай, Ибрагим. За общение. Да. Всем давайте, до свидания. Спасибо за Хорошего лекцию. вам Да, времени. приятно было поговорить. Давайте, ребята. Давайте, счастливо. Хорошего вам ночи. Да, всем Сладких всего хорошего. Благодарю за участие, подарки, там, призы или что-то. Нормальные, позитивные комменты. Все матершинники на ровном месте. Амин обратно вам. И традиционное чеченское прощание. Машой. Пребывайте, будучи свободны.